Давайте помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 오늘 또 저희들 한 자리에 모아주시고 함께 성경을 상고하도록 인도하여 주셔서 감사합니다. Спасибо, Господь, что Ты привел нас так, чтобы мы собрались в одном месте здесь для того, чтобы разбирать Слово Твое. 오직 주 성령께서 이 시간 저희 가운데 역사하셔서 저희에게 필요한 말씀을 마음에 받아들이도록 은혜 베풀어 주시옵소서. И дай Твою благодать, Господь, действуй в наших сердцах Духом Святым Божьим, чтобы мы могли принять нужное для нас Слово. 또한 교회 안에 거짓된 가르침이나 그릇된 가르침이 들어오지 아니하도록 저희를 보호하여 Также, Господь, 주시옵소서. храни нас от всякого ложного учения, чтобы они не вели нас в заблуждение. 이 시간 주 성령께서 주장하여 И в 주시옵소서. этот час Духом Святым Божьим веди нас. 우리를 구속하시고 부활하신 주 Во имя 예수님 искупившего 이름으로 нас и 기도드립니다. воскресшего нашего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь. 네, 성경 고린도전서 Давайте 11장 откроем 1 Коринфянам, глава 11, страница 212. 고린도전서 11장 11 глава 1 Коринфянам, 1절부터 с 16절까지 1 по 16 стих читаем. Так, читаем за Будьте ним. подражателями мне, как я Христу. Хвалю вас, братья, что вы все мое помните И держите предание так, как я передал вам. Хочу также, чтобы вы знали, что всякому мужу глава Христос, жене глава муж, а Христу глава Бог. Всякий муж, молящийся или пророчествующий с покрытой головою, постыжает свою голову. И всякая жена, молящаяся или пророчествующая с открытой головой, постыжает свою голову, ибо это тоже, как если бы она была обритая. Ибо если жена не хочет покрываться, то пусть и стрижется, а если же не стыдно быть остриженной или обритой, пусть покрывается. Итак, муж не должен покрывать голову, потому что он есть образ и слава Божия, а жена есть слава мужа. Ибо не муж от жены, но жена от мужа. И не муж создан для жены, но жена для мужа. Посему жена и должна иметь на голове свой знак власти над нею для ангелов. Прочее, ни муж без жены, ни жена без мужа, Господи. Ибо как жена от мужа, так и муж через жену. Все же от Бога. Рассудите сами, прилично ли жене молиться Богу с непокрытой головой. Не сама ли природа учит вас, что если муж растит волосы, то это бесчестие для него. Но если жена растит волосы, для нее это честь, так как волосы даны вместо покрывала. А если бы кто захотел спорить, то мы не имеем такого обычая в Церкви Божией. 고린도전서 11장은 크게 두 가지 문제를 다루고 있잖아요. В 11 главе затрагиваются две большие проблемы. 처음 우리가 읽었던 부분은 여자가 머리에 쓰는 문제입니다. Первую часть, которую мы прочитали, она затрагивает вопрос, чтобы женщина надевала покрывало на голову. 이 문제는 지금까지도 교회 안에서 어떤 변론의 여지가 있는 부분이기 때문에 올바로 이해함이 И 필요합니다. поскольку до сих пор эта проблема является актуальной в некоторых церквях, наверное, стоит нам правильно понимать этот вопрос насчет покрытия головы. 우리가 읽지 않았던 부분들은 이제 만찬에 대한 그러니까 성찬에 대한 얘기입니다. А вторая часть, которую мы не читали, она затрагивает вопрос о причастии. 그래서 여기 11장을 한마디로 И одним словом можно сказать об 11 главе, 질서라고 이해하면 됩니다. можно 질서. сказать, что речь идет о порядке, об устройстве. 특히 교회 안에서 질서를 얘기하는 Особенно 겁니다. о порядке внутри церкви говорится. 자, 우리가 1절부터 Вот 읽었어요. мы прочитали с 1 стиха. 근데 이 1절은 아무래도 고린도전서 10장 쪽으로 붙는 것이 훨씬 더 바르게 장을 구별하는 것이 될 겁니다. Но все же первый стих, он должен больше относиться к 10 главе, да, и тогда это будет правильное разделение
на главы. 우리가 성경을 볼 때 То есть, когда мы читаем Библию, 장과 절로 나눈다거나 когда мы видим, что идет разделение на главы, на стихи, 혹은 대문자를 쓰거나 소문자를 쓴다거나 하는 문제는 절대적이지 않습니다. либо вопрос, когда вот какое-то слово с большой буквы, какое-то с маленькой буквы, но эти вопросы не являются абсолютными, очень такими. 이걸 굉장히 중요하게 여기는 분들이 있는데 Потому что есть люди, которые придают важное значение всему этому. 성경이 쓰일 때 원래 장절이 Но 없었어요. когда Библию вначале писали, там вообще не было подразделений на главы и стихи. 그리고 Да. 대문자, 소문자도 없었어요. Также 그런 не 구별도 было 없었습니다. такого различия, чтобы с большой буквы какое-то слово, какое-то с маленькой буквой. 그런데 근대에 Но 들어서면서 уже в современное время, в наше время, 성경을 조금 더 쉽게 이해할 수 있도록 하기 위해서 장과 절로 구별을 하고 대문자, 소문자를 구별을 한 то 거예요. есть позже, да, для лучшего понимания, для удобства чтения стали разделять на главы, на стихи, и на большие буквы и на малые. 이걸 절대적인 기준으로 생각하면은 오해한 Но 겁니다. мы будем заблуждаться, если будем считать, что это является как-то абсолютным мерилом, критерием. 대체적으로 잘 구분이 돼 있는데 Как правило, везде все хорошо подразделено. 어떤 부분에 있어서는 조금 Но в каких-то местах 불만족스러운 부분도 있잖아요. есть такое разделение, вот, мы недовольны этим, да, вот, вызывает 여기- наше 여기 недовольство. 고린도전서 11장 1절도 사실 И 마찬가지예요. это касается как раз 1 стиха 11 главы. 이건 10장의 결론 부분입니다. На самом деле 사실은 это заключение 10 главы фактически. 그게 조금 더 만족스러운 И тогда мы будем... 부분이고요. Вот такое разделение, вот оно вызывает как бы довольство у нас. Мы 우리 будем 뭐 довольны этим. 대표적인 거 이런 거 있어요. Вот есть такой пример. 여기 잡아두시고 Оставьте закладку в 11 главе. 고린도 후서 7장 한번 2 봐보세요. Коринфянам, глава 7 посмотрим. 2 Коринфянам, глава 7. 7장 1절 И 보시면 первый стих посмотрим. 1절 같이 한번 Давайте вместе 읽어볼까요? читать. Итак, возлюбленные, имея такие обетования, очистим себя от всякой скверной плоти и духа, совершая святыми в страхе Божьем. 여기 러시아어로 이딱 그랬거든요. Итак, на 이딱. русском слово «итак». 이딱 언제 쓰는 А 말이에요? когда употребляется это слово? 어떤 문제의 결론을 얘기할 때. Ну, когда речь идет о заключении, да, вот затрагивается какой-то вопрос и делается заключение. 근데 왜 이 7장이 이딱으로 А почему 시작해요? 7 глава начинается с этого слова «итак»? 잘 어울리지 않아요. Что-то не подходит 시작으로는. особенно, да? Особенно в начале обычно не должны слово 그래서 «итак» употреблять. 여기 7장 1절도 사실은 6장의 Поэтому 결론이에요. первый стих 7 главы на самом деле должно быть 19 стихом идти 6 главы. 자, 그러면은 훨씬 더 성경이 잘 구분이 되고 И тогда 이해하기가 мы 쉬운 видим, 겁니다. что разделение очень удачное и очень легко нам понять. 제가 강조하고 싶은 것은 Но что я хочу подчеркнуть, 장과 절이라든가 하는 것들을 절대적인 기준으로 생각하지 말라는 что 얘기예요. еще раз, да, подчеркиваю, что мы не воспринимали, да, вот как разделение на главы и стихи абсолютным мерилом или критерием. 원래 성경을 기록할 때 이와 같은 구분이 Потому что 없었고 первоначально, когда писали, вообще не разделяли на главы и стихи. Потом уже, 잘 이해하도록 이해를 돕기 위해서 이런 구분을 해둔 거예요. чтобы для лучшего понимания вот этого местописания, вот так разделили на главы и стихи. 그래서 오늘은 이제 2절부터 시작을 할 거예요. Поэтому мы 2절부터. должны на самом деле со 2 стиха начать 11 главы. 자, 그런데 여기 지금 머리에 이제 여자가 머리에 쓰는 문제를 얘기를 하고 있잖아요. Вот здесь речь идет о покрывале, да, на голову женщины. жены. 이거를 어떻게 설명을 하고 있습니까, 사도 И 바울이? апостол Павел как объясняет этот вопрос насчет покрывала. 전반부, 즉 한 10절 정도까지는요. Примерно в первой половине до 10 стиха. 하나님의 창조 질서에 근거해서 얘기를 하고 А тут 있습니다. речь идет, значит, на основе вот этого сотворения Божьего мира. 그러니까 하나님이 남자를 먼저 창조하시고 Что Бог вначале сотворил мужчину, 그 후에 여자를 а потом 창조하셨고 уже женщину. 남자를 위해서 여자를 창조하셨다는 얘기를 하죠. И говорится о том, что жена создана для мужчины, для 그러니까 мужа. 여자는 공적인 모임에서 기도나 애언을 할 때 머리에 쓰는 것이 합당하다 이 얘기입니다. И поэтому жена, когда молится, да, при людях, она должна покрывать свою голову. 그 다음에
본성을 근거로 얘기하는 거예요. 본성을 И также 근거로. говорится на основе вот человеческой натуры. 그러니까 남자의 본성이 있고 여자의 본성이 있는데 Есть вот натура у мужчин, есть женская натура. 여성은 머리를 기르는 것이 본성이라는 То 거죠. есть женщинам свойственно выращивать волосы, да, 이것은 отращивать волосы. 평상시에 쓰는 것을 대신해서 주신 것이다. 이렇게 Что 얘기하고 это 있어요. вместо платка, как бы, да, в обычные дни, что она ходит с длинными волосами. 그러면 현실적인 얘기를 해봅시다. Вот перейдем на нынешние реалии. 우리는 모일 때에 Вот когда мы собираемся, 우리 여자 자매님들이 머리에 쓰지 않고 있지요. вот сестры с непокрытой головой сидят обычно, да? 맞아요, 틀려요? А это правильно или неправильно? Когда с непокрытой головой сидит. 대부분의 침례 현재 러시아 Вот 침례 если взять 교회는 다 쓰고 баптистские 있단 такие 말이에요. церкви, да, традиционные, там в платках сидят. 우리는 안 쓰고 있어요. А наши сестры без платков. 어느 게 성경적인 А где же 겁니까? будет по-библейски больше тогда? Соответствовать больше Библии. Какой церкви? 자, 답부터 얘기할게요. Давайте с ответа начнем. 여기 5절에 В 보면은 5 стихе 여자로서 머리에 쓴 것을 벗고 기도나 애언을 하는 자는 머리를 욕되게 하는 И 것이다. всякая жена вот молящаяся, да, или пророчествующая, вот с открытой головой постыжает свою голову. 즉 공적인 모임 혹은 교회 안에서의 질서는 Вот порядок церкви, да, когда собираются люди, 모든 교회에 모일 때 모든 자매가 머리에 써야 된다는 얘기를 하고 있는 게 아닙니다. 지금. здесь же не говорится о том, что все сестры, которые сидят на этом собрании, должны сидеть с покрытой головой. 그거 언제 하라는 얘기예요? А вот когда нужно покрывать голову? 교회 안에서 모임 중에 Когда идет собрание в церкви, 자매가 기도를 и вот 해야 попросили 되거나 жену помолиться, 애언을 해야 되는 경우에 либо пророчествовать, да, вот таких случаев. 이것은 내가 이럴 때에 И в таких случаях, 질서상 하나님의 창조 질서상 머리에 쓰고 в 하라고 соответствии 말했잖아요. с вот этим порядком вот этих сотворений мира, лучше покрывать голову. 맞죠? Верно? 그럼 모일 때는요. А когда идет просто собрание, 쓰라는 명이 없어요. нет такого повеления, что нужно покрывать голову. 이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 우리가 모일 때는 안 쓰는 게 정상이에요. Поэтому нормально для нас, 성경적이에요. именно по Библии, да, когда собираемся сестрам, не покрывать голову. 그런데 내가 기도를 해야 되면은 А вот когда мне нужно помолиться при всех, 형제들 아래에 있다는 질서의 표시로 쓰는 거예요. то есть я надеваю вот этот платок в знак того, что я нахожусь под братьями, 자, да. 근데 이제 여기 후반부에 보면은 조금 И во 이렇게 돼 второй 있어요 또. части вот как раз там как написано, 15절 보시죠. в 15 стихе. Но Но если если жена растит волосы, для нее это честь, так как волосы даны ей вместо покрывала. 긴 머리는 쓰는 것을 대신해서 줬다 То 그랬어요. есть длинные волосы даны и место покрывала. 그래서 여자는 본성적으로 긴 머리를 갖는 겁니다. То есть по натуре своей женщина, она растит волосы. 그러니까 이거는 무슨 얘기예요? Тут о чем идет речь? 긴 머리가 있다면 굳이 쓸 필요가 없다는 얘기입니다, 지금. Речь идет о том, что если она растит волосы, есть волосы, да, не надо надевать покрывало. 이거는 네. 일상생활 중에서. Это в обыденной жизни. 그러니까 일상생활 중에서 긴 머리를 쓰는 것을 대신해서 하나님이 본성으로 주신 거다 그 То есть 말이에요. Бог позволяет, да, если, допустим, в обыденной жизни, вот если она носит длинные волосы, значит, можно не покрываться. 그러니까 앞쪽에서는 И поэтому- 공적인 мо임에서 얘기고 В первой части говорится о том, когда идет, жена находится на общем собрании, 그다음에 при людях. 후반부 뒤쪽에서는 아, 일상생활 어떤 중에서 긴 머리가 쓰는 걸 대신한다는 얘기를 하고 있는 Речь идет о 겁니다. том, что если в обыденной жизни она растит волосы, этого достаточно. Не надо 그러니까- покрываться. 모일 때 쓰는 거예요? 안 쓰는 거예요? Итак, когда мы собираемся, Мария. жены должны надевать покрывало или нет? Должна покрываться. Когда собираемся? Нет, конечно. 안 써요, 안 써. Не 쓸 покрываться. 필요가 없어요. Нет нужды в этом, если она просто сидит на собрании. 근데 А вот, 자매로서 기도 대표로 기도를 할 때에 вот когда попросит сестру, да, помолиться от 자, имени 이때는 церкви, 어떻게 해야 돼요? а в таких случаях что она должна 이때는 делать? 쓰고 하라 그 Вот тогда 말이에요. нужно покрываться. 이해되셨습니까? Понятно, да? 지금 바울의 이 얘기의 핵심이 Вот суть 그거예요. вот это рассказа Павла в этом 그때 сейчас. 이 본문을 Но когда вот эту часть 주의 깊게 읽지 않으면 не читают внимательно, 당연히 써야 된다고 они 딱 считают, 이렇게 что 교회 естественно 안에서 그런 сестра 어떤
должна покрываться 습관들이 있어요. церковью. Вот это входит в традицию, привычку уже. 그 전통이 돼버렸고 Это становится традицией. 왜 써야 되는지 А вот 뭐 почему должна 그런 거 생각하지도 покрываться? 않고 Не думает об этом. 일단 쓰고 보는 거죠. Главное, не покрывается. 그리고 성경이 무엇이라고 말하는지 주의 깊게 살펴보지 И 않지요. внимательно не рассматривает, что же Библия говорит. 맞죠? Так ведь бывает. 자, 그래서 이거 정확하게 하시기 Поэтому нам 바랍니다. нужно четко знать. 왜냐하면은 Почему? 우리 러시아에서는 Вот в 이것에 России- 대한 답을 가지고 있는 게 옳은 Вы 거예요. будете сталкиваться с такими вопросами, лучше иметь правильный ответ на основе Писаний. 예, 그렇게 하시고요. 자, 그러면 이제 구체적으로 조금 Теперь 생각을 좀 давайте 해봅시다. поконкретнее теперь поразмышляем. 사도 바울은 Апостол Павел 3절에 보면은 в 3 стихе. 그러나 나는 너희가 알기를 원한다 Хочу также, 그랬어요. чтобы вы знали, он говорит. 고린도 성도들은 구원을 받았지만 아직 알지 못하는 것들이 있었던 Дело 거고 в том, что верующие в Коринфе, они получили спасение, но еще было то, чего они не знали еще. 기본적으로 꼭 알아야 되는 문제들이 있다는 То 거예요. есть были вот проблемы, которые, как правило, они должны, как правило, должны были знать. 왜냐하면 Почему? 이제 여기 교회 안에서 당시에 자매들이 Дело в том, что в то время церкви сестры, 나도 이제 구원을 받고 자유를 얻었다 그 말이에요. они считали, что ведь они тоже получили спасение, они обрели свободу. 그래서 교회 안에서 그냥 이거 여자들이 쓰는 문제에 대해서 되게 자유롭게 생각했던 И 거예요. очень свободно относились там насчет покрывала в церкви, к вопросу покрытия головы в 외부 церкви. 사람들이 당시에 교회 안에 들어와서 보면 이상한 И 거예요. когда извне люди приходили в церковь, да, заходили вовнутрь, для них было странно. 왜 이상할까요? А в чем заключалась странность? 지금 중동과 똑같아요. Вот сейчас, как сейчас, вот на Ближнем Востоке, то же самое. 지금 여자들은 히잡 쓰잖아요. Вот хиджабы надевают. 근데 그때 당시에는 А в то время 이스라엘뿐만 아니라 Не 모두 다 только 히잡을 쓰는 거 이렇게 머리를 да, все 머리에 쓰고 женщины 살았던 거예요. того региона, они жили как раз надевая вот эти покрывала на голову в виде 근데 хиджабов. 머리에 쓰지 않는 여자들이 Но 있었거든요. были люди, которые не покрывали голову. 누구예요? Это кто были? 부도덕한 Ну, 여자들이에요. аморального поведения 그래서 женщин. 몸을 파는 여자들만 벗고 자유롭게 자기 얼굴을 Продавали 드러냈던 거예요. свое тело, они позволяли себе не покрывать голову. 근데 교회에 와서 이방인들이 와서 И 보니까 когда язычники приходили в церковь, да, 모두 다 벗고 있는 거예요. потому что почему-то все женщины без покрывала на голове. 이게 이제 낯선 거죠, И 사실은. для них было это очень 이상하게 보였던 странно, 거예요. непривычно, 그래서 странно 이걸로 казалось. 인해서 많은 변론이 있었기 Из-за 때문에 этого возникло столько диспутов, споров. 그 가장 근본적인 원칙을 바울이 지금 И 얘기를 하고 있는 Павел 겁니다. 이 указывает 교회에. на самые основные принципы, вот как раз что касается этой церкви Коринф. 그래서 이 쓰는 문제에 대해서 써야 된다, 안 써야 된다 별론이 많았던 В 겁니다. то время было очень много диспутов. Надо покрывать голову, не нужно. 그래서 바울이 И поэтому Павел, 나는 너희가 알기를 원한다. 반드시 알아야 된다. 그 и 말입니다. поэтому Павел говорит, я желаю, хочу также, чтобы вы непременно знали. 여기 전체 내용으로 봐서 고린도 교회가 무엇을 알기 원했을까요? Судя по всему вот этому содержанию, как вы думаете, что же Коринфская церковь желала знать? 고린도 맞죠? 교회뿐만 아니라 모든 교회는 하나님이 세우신 질서가 있습니다. То есть не только церковь Коринфян, но вообще во всей церкви, во всех церквях есть порядок, установленный Богом. 그래서 Поэтому, 성경에서 하나님이 어떤 분이셔요? а в Библии какой у нас Бог? 하나님은 어지러움의 하나님이 Да, там 아니십니다. написано, что Бог у нас Бог не неустройство, 화평의 하나님이라고 되어 있습니다. не неустройство, а Бог порядка. Да? 여기 14장 33절 한번 봐보세요. Тут же 1 Коринфянам 14 глава, 34, 33절. 33 стих. Читаем. Потому что Бог не есть Бог неустройства, но мира. Так бывает во всех церквах и святых. 하나님은 어지러움의 하나님이 아니다 그랬죠? Бог не есть Бог неустройства. 그러면 Тогда 어떤 하나님인가 했을 какой? 때에 Тогда спросим, а какой тогда Бог? 화평의 Написано, что 하나님이다. Бог мира.
자, 화평의 기초가 질서거든요, 질서. То есть основой всего, всякого мира является порядок. 그래서 여기에서 말하는 화평은 Поэтому в данном случае слово «мир» 질서라는 의미예요. означает порядок 문맥으로 봤을 때. по контексту, если 왜냐하면 посмотреть. 어지러움과 지금 화평을 비교하고 있잖아요. Потому что идет вот контраст, сравнение, да, с неустройством и миром. 그래서 여기서 말하는 화평은 질서라는 얘기니까 옆에다가 뭐 Поэтому под миром здесь имеется в виду все же порядок. порядок하고 메모해두는 Напишите 것이 сверху. 도움 이 문제 Порядок. Вам 도움이 돼요. потом поможет это сразу понять, о чем идет речь. 우리가 하나님에 대해서 알 수 있는 것, Вот то, что мы можем узнать о Боге. 하나님은 질서의 하나님이시다. Что Бог есть порядок, мир. 하나님은 Что Бог есть 모든 것을 порядок. 질서 있게 창조하셨고 Что Бог сотворил все в порядке 모든 것을 질서 있게 행하신다는 и 거예요. поступает всегда по порядку. 그러니까 действует. 어지러움은 그리스도인의 교회와 맞지 않아요. Вот это неустройство, оно вообще не соответствует Церкви Божией. 그래서 그리스도인은 질서에 대해서 반드시 숙지하고 마음에 깊이 새겨둬야 Поэтому именно 됩니다. христиане должны очень хорошо знать, что такое неустройство, да, и держать это в сердце своем. 하나님의 백성들 가운데는 하나님이 세워두신 보이지 않는 질서가 분명하게 있다. Итак, в собрании святых есть всегда вот тот порядок, невидимый порядок, установленный Богом. 그 중에 가장 기본적인 것이 하나님과 사람, 남자와 여자의 관계입니다. И самым базовым это является взаимоотношение между Богом и человеком, между мужчиной и женщиной. 태초에 하나님이 천지를 창조하시니라 Вот вначале сотворил Бог небо и землю. 이 말씀으로 선포를 하실 때에 И когда Он провозглашал вот эти слова, 이미 하나님과 사람 사이에 질서가 생겼어요. 위아래가 Да. 생긴 겁니다. уже подразумевался порядок между Богом и человеком, да, что есть кто-то выше, кто-то ниже. 하나님이 위이시고 사람은 그 Конечно, 아래예요. Бог сверху, человек под Богом. 자, 그래서 여기 질서의 하나님이다. 이거 Да. 좀 기억해 두시오. 질서. Бог мира, то есть порядка. Запомните, пожалуйста, вот это. 그러니까 고린도 후에 배우겠지만 고린도전서 14장에 보면은 И поэтому в 14 главе 1 Коринфянам, 교회 안에서 방언을 할 когда 때나 говорили на иных языках, в церкви, 애언을 할 때나 пророчествовали, 어떻게 하라고요? как нужно было делать 질서 всё. 가운데 하라고 В 되어 있어요. порядке все нужно было делать, 근데 чтобы соблюдался порядок. 오늘날 교회들을 보면 이런 질서들을 가볍게 여겨요. Можем ли мы найти вот такой порядок в современных церквях? Легкомысленно относится. 하나님이 선을 그어놨는데 너무 Да. 쉽게 넘어가 버려요. Бог уже прочертил линию, да, но человек очень легко переходит Да. за эту линию. 기도할 때 어떻게 하라고요? Вот смотрите, когда 방언할 때 어떻게 하라고요? говорят на языках, да, молятся на языках, что нужно делать? 많아도 Да. 두세 사람이에요. Двое или трое участвуют максимум. 그런데 Но и 순서대로예요. то по порядку нужно. 그런데 통역하는 사람이 없으면 하지 말라 А если 그랬어요. нет истолкователя, сказали, не надо 이런 молиться. 질서가 세워졌단 То 말이에요. есть вот такой порядок был установлен. 애언을 할 때도 То 마찬가지예요. же самое, когда идет, проявляется дар пророчества. 순서대로예요. По 순서대로. порядку. 두세 사람이. Двое или трое по очереди пророчествуют, да? 자, 근데 어떻게 해요? Но как было раньше и 다 сейчас? 같이 통성으로 Все 기도하세요. вместе громко молятся. 다 같이. Все вместе, чтобы все 그 вместе. 맞아요? 틀려요? Вообще это правильно, когда все вместе громко молятся? 틀려요. Неправильно. 그 질서를 어긴 거잖아요. Получается, нарушает порядок. 그러니까 그런 우리가 교회 가운데서 볼 수 있는 И 모습들이 вот то, что мы видим, да, в церквях, 하나님이 세운 질서 속에 있느냐 그렇지 않느냐 하는 문제도 반드시 мы непременно 분별해 볼 필요가 можем 있잖아요. различить, да, в этой церкви соблюдается порядок, установленный Богом, или нет. 성경과 다른 것은 А когда что-то отличается от Библии, 그것이 교회 안에서 행해진 것일지라도 우상 숭배에 불과한 даже 거예요. если это происходит внутри церкви, но относится только к идолопоклонству, 제가 идолослужению. 내일 얘기하겠지만 Я об этом буду завтра говорить. 잘못된 가르침, Вот когда идет неправильное учение, так, 이거는 우상 это 숭배입니다. относится к идолослужению. 하나님을 섬기는데 우상 숭배인 거예요. Получается парадокс, да, служат вроде Богу, 마치- но на самом деле это идолопоклонство. 마치 이스라엘이 Вот как Израиль 하나님을 믿는데 веровал в Бога, 금송아지 형상으로 но 하나님을 поклонялся, 이해하잖아요. они воспринимают Бога как в виде золотого тельца. 그 형상 И 앞에서 перед этим образом 뛰놀고 춤췄다 они 성경에 이렇게 돼 танцевали и 있거든요. прыгали, написано. 하나님을 안 믿어서 문제가 된 게 И 아니라 поэтому проблема была не в том, что они не веровали в Бога, 하나님이 세운 질서를 벗어났기 때문에 отошли 우상 숭배에 속한 от 것이었어요. порядка, установленного Богом, и все стали
уже заниматься 그래서 идолопоклонством. 우리는 기억해야 됩니다. Поэтому нам нужно все же помнить, 하나님이 세운 질서가 있다. что есть порядок, установленный Богом. 다른 말로 하면 Другими словами, 기록된 말씀밖에 넘어가지 말아야 не 된다는 мудрствуйте 거예요. сверх того, что написано в Библии. 현대 교회는 너무 쉽게 많은 것들이 넘어가 있어요. В современных церквях да, слишком много, да, они мудрствуют. 그래서 하나님은 질서의 하나님이시다. Итак, есть Бог мира или порядка, 우주도 질서가 있어요. потому что и во Вселенной есть порядок. 간단하잖아요. Очень просто ведь. 지구는 Земля 하루에 한 바퀴씩 совершает 자전하잖아요. круг вокруг себя, да, совершает оборот вокруг себя 이거 раз в 질서예요. сутки. 지구가 존재하기 위한 질서. Это порядок для того, чтобы вот эта Земля существовала. 그리고 1년에 한 바퀴씩 Затем 태양 она 주위를 совершает 돌잖아요. Раз в год оборот вокруг Солнца Земля. 자, 이거 질서예요. Тоже порядок это. 하나님은 처음부터 질서 가운데 일하셨던 То есть Бог с 겁니다. самого начала действовал в соответствии с порядком. 우주를 창조할 때도 Когда Он сотворил эту Вселенную, творил, 흑암이 깊음 위에 있고 когда тьма 창세기 1장 носилась, 2절에 보면은 네, 모든 맞아요. 것이 무질서한 상태였잖아요. все был полный хаос был тогда. 근데 빛이 있으라라는 말씀을 시작으로 해서 Но когда Он начал со слова «да будет свет», 질서를 쭉 да, 잡아가잖아요. все, дальше идет все по порядку творения. 그러니까 질서가 세워질 때마다 하나님 보시기에 아름다웠더라, 좋았더라 Когда 이렇게 Он 평가가 되는 거예요. устанавливался вот этот порядок, Бог всегда давал оценку, да, что хорошо или весьма хорошо. 자연도 질서가 가득합니다. Получается, и в природе очень полно порядка Божьего. 하나님이 만드신 풀, Трава, 뭐, которую сотворил 나무, Бог, дерево. 혹은 계절 보세요. Либо 계절. посмотрите на времена года. 누가 시간을 Да, кто там время 정해두지도 않았는데 устанавливает, 이제 가을이 что 오고 вот осень наступает, 겨울이 потом 오고 зима наступит. 변함없이 질서 속에서 운행을 하고 То есть это 있잖아요. без конца идет, все движется вот в порядке, все. 성경도 И 마찬가지예요. Библия то же самое. 1600년 동안 В течение 1600 лет 40명의 기자가 기록을 했지만 40 писцов писали вот это Писание. 우리가 да, 보고 있는 이런 Библию. 성경으로 모아진 거, 질서 있게 모아진 И 거거든요. то, что мы сейчас видим, да, в виде Библии, насколько все упорядочено это было собрано. 그래서 성경의 기록, 이렇게 성경이 자리한 위치만 봐도, 네, 위치만 파악을 해도 무엇이 하나님 앞에서 올바로 사는 것인가 금방 알 수 있어요. И даже если посмотрим, да, местописание, на вот то место, которое занимает каждая книга, сразу можно узнать, для чего, то есть жив человек, 어떻게 살아야 как 되는가. нужно нам жить. 예를 들면 서신서만 보죠. Например, посмотрим только на апостольские послания. 로마서는 무슨 얘기하고 К 있어요? 로마서? римлянам, там о чем идет речь? О чем говорит нам послание к 죄인인 римлянам? 사람이 어떻게 하나님 앞에서 의로운 자가 되는가 하는 Как 얘기잖아요. грешный человек может перед Богом стать праведным? Об этом идет речь. 먼저 하나님 자녀가 되는 것이 중요하다는 얘기를 하고 Также 있잖아요. говорится о важности становления Детем Божьим сначала. 에베소는요, А к Ефесянам 교회, говорится о церкви. 교회가 얼마나 Да? 중요한가 하는 걸 Насколько важна 얘기하잖아요. церковь, об этом идет 그 다음에 речь. 데살로니가 전후서는 재림에 대한 Первое, второе 얘기잖아요. послание Фессалоникийцам говорится уже о втором пришествии Иисуса Христа. 예수님의 구속과 재림 사이에 교회가 존재하는 Что 겁니다. между искуплением Иисусом Христом и 교회가 존재하는. вторым пришествием существует церковь. 그러니까 그냥 성경이 놓여진 서신서가 놓여진 위치만 봐도 우리에게 무엇이 가장 핵심적인 가르침인가 금방 알 수 있어요. По этим книгам установленным можем сразу узнать, что же, чему хочет нас научить Библия. 교회 안에서는 누가 제일 중요하냐? Что является самым важным в церкви? 에베소 다음에 골로새서잖아요. Вот как раз речь идет о Колоссянах после книги Ефесянам. 골로새서 뭐 О чем 얘기합니까? идет речь в книге Колоссянам? 교회 안에서 역사하시는 예수 그리스도에 대한 Там 얘기예요. говорится об Иисусе Христе, о действии Иисуса Христа внутри церкви. 그러니까 교회는 Поэтому церковь, 예수 그리스도 중심적이어야 된다는 거고, она должна быть христоцентрична, чтобы Христос был в центре, 즉 복음 중심적이어야 된다는 то 얘기를 есть 하고 чтобы 있는 церковь 거잖아요. стояла на благовестии. 자, Вот. 그렇게 쭉 기록이 돼 Вот так все 있어요. написано. 그리고 그 다음에 서신서들도 И 보면은 потом, если смотрим другие послания, 우리에게 필요한 것들을 명확하게 제시를 하고 четко 있어요. вот изложено, да, что для нас необходимо. 베드로 사도는 무슨 얘기하는 Вот 거예요? апостол Петр о чем там говорит? 그리스도인에게 고난은 Да. 필수적이라는 Что вот эти 거예요. страдания, да, для христиан являются просто необходимыми. 자, Вот.
그 다음에 야고보서는 무슨 А 얘기하는 거예요? послание Иакова, 야고보서는 무슨 얘기하죠? от Иакова о чем говорится? 성경적인 믿음이 Что 있다면 если у тебя есть вера именно библейская, 그 믿음은 행위로서 증거될 тогда ты должен 것이다. доказывать свою эту веру делами своими. 행함이 없는 믿음은 죽은 Потому 것이다 что вера 그랬거든요. без дел мертва, 그러니까 сказано. 하나님 믿는다, 예수님 믿는다 그러면서 마음의 변화, 삶의 변화가 없는 사람은 А вот когда человек утверждает, что он верует в Бога, а в жизни и в сердце его нет никаких перемен, 거짓이에요, 거짓. это ложь, значит. Обманывать, что он верует в 성경 Бога. 지식으로 아무리 가득 채워져 Как бы 있어도 ты ни был наполнен, да, вот этими библейскими знаниями, 그의 행위가 но если твои 뒤따르지 않으면 дела, поступки не следуют, 순종이 Да. 오지 않으면 그건 нет 거짓인 거예요. повиновения, послушания, тогда вся твоя вера – это ложь. 자, 고난은 Если 필수적인데 скорби, страдания у христиан, они необходимы, 그러면 고난 가운데 어떻게 해야 되느냐? хорошо, тогда как мы должны вести себя, находясь в этой скорби? 요한계시록 주신 Вот 거잖아요. поэтому дана книга Откровений. 왜? 위로 고난 받는 성도를 위로하기 위해서 준 Эта 거예요. книга дана для того, чтобы утешить людей, находящихся в скорби, 소망을 주기 위해서. чтобы дать надежду им. 그래서 Поэтому 장차 어떤 일이 있을 것인가 쭉 하나님의 계획을 얘기해 и 주시잖아요. далее Бог говорит в этой книге, да, вот, что будет дальше, что будет происходить дальше. 그래서 в 소망 планах. 가운데 인내하도록 하기 위해서 준 거예요. Что эта книга дана в итоге для того, чтобы человек имел терпение, упование, да, находясь в скорби. 성경을 모았는데 Итак, Библия собрана, 그 순서도 매우 и 질서 этот 있습니다. порядок, то есть вот эта очередность в таком порядке она идет. 국가 안에도 헌법을 통해서 질서를 세워두셨죠. Также в любом государстве через Конституцию соблюдается закон, порядок. 사회 안에도 질서가 И в 있어요. обществе есть свой порядок. 마찬가지로 교회 안에도 질서가 То же 있고 самое и в церкви должен быть порядок. 그 다음에 가정 안에는 Также и в семье должен быть порядок. 가정 안에도 질서가 분명하게 있는 Там 거예요. четкий должен быть порядок в любой семье. 뭐 남편과 아내, 부모와 자식이라는 질서를 Есть 세워두셨잖아요. порядок, да, есть система, есть супруги, есть родители. 자, 기독교는 질서를 떠나서는 존재하지 И поэтому 않습니다, 여러분. христианство не должно существовать без соблюдения порядка. 질서라는 건 그만큼 중요한 Настолько 거예요. важен этот вопрос порядка, 그러니까 устройства. 하나님이 세운 질서 안에 들어가지 않으면서 내가 신앙생활을 잘합니다. 거짓말이에요. И когда человек не входит в вот этот порядок, установленный Богом, тем не менее говорит, что он живет хорошо духовной жизнью, это же ложь. 그런 사람들이 그런 사람들이 있기 때문에 이런 말씀을 하는 Вот почему 거예요. сказаны такие слова? Потому что есть такие люди в церкви. 그래서 질서를 세우는 분이 하나님이니까 Поэтому, поскольку Бог устанавливает этот порядок, 질서를 어기면 항상 문제가 생기도록 돼 있어요. и когда нарушается этот порядок, это всегда чревато проблемами. 이스라엘 사람들이 광야에 나가서 진을 칠 Да? Вот когда 때에 израильтяне оказались в пустыне, им нужно было ставить стан, да? 그리고 станы. 행진을 할 Да? И когда 때에 они маршировали по пустыне, шли, 다 정해진 там 질서대로 вот 순서대로 такой 했잖아요. порядок был соблюдался. 하나님은 질서의 하나님이시기 И 때문에 Бог же является Богом устройства, порядка, мира. 하나님의 자녀들 속에서도 그러한 삶의 질서가 И поэтому 분명하게 드러나는 И 겁니다. среди детей Божьих, да, непременно должен проявляться в их жизни вот этот порядок. 하늘의 별들 Посмотреть на звезды на небесах. 아무렇게나 Да? 움직이는 게 Они же 아니에요. не как попало там передвигаются. 그래서 욥기 33장 38절에 보면 В 33 главе книги Иова, 38 стихе, 네가 하늘의 법도를 아느냐 그랬어요. знаешь ли ты пути на небе, да? 찾아보시고 законы? 싶으세요? Давайте посмотрим. Точно 욥기 есть. 33장 Иов, 33 глава. Тридцать восьмой стих. О нет, какой стих даже? Там нет 38 стих. 33장. 네, 33장. Так, 33 глава. 이상하다. 찾아볼게요. 잠깐만요. Секундочку. Глава 33. 38, пастор. Глава 38, стих 33. 예, 그렇습니다. 예, Да, 맞습니다. правильно. Читаем. Знаешь ли ты уставы неба? Можешь ли установить господство его на земле? 자, 하나님께서 Итак, Бог 하늘의 별들을 만들어 두셨는데 так образовал
звезды, создал звезды на небе. 그 다 법도 질서 아니, 가운데 만들어놨다 그 То есть 말이에요. они действуют по своим уставам, по законам. 자, 우스tab이라고 돼 У 있잖아요. нас написано уставы. 우리가 어떤 모임 있을 때도 우스tab 있잖아요. Тоже, когда мы собираем, в любом собрании, в обществе есть свой устав. 그게 일종의 질서란 말이에요. Здесь в первую очередь имеется в виду порядок, да, какой-то. 자, 그래서 몇 가지 별자리를 얘기를 하면서 И говоря о местоположении звезд, 자, 모든 것들이 다 говорит, 질서가 что 있다는 것을 там 얘기하고 везде 있고 есть свои уставы. 만약에 이 질서를 어기면 И когда нарушается этот порядок, 유다서 14절에 나와 как в 있죠. книге Иуда 14 стихе написано, 유리하는 что 별들. есть блуждающиеся звезды. Да. 이거 질서 어기는 То есть 별들이에요. они нарушили порядок, эти звезды, 그 캄캄한 흑암으로 и 돌아간다 они будут 그랬죠. поглощены вот этой тьмой. 그래서 실제로 하늘에 블랙홀 현상이 있는 거고 Действительно, на небе обнаружены эти черные дыры, 이것은 지옥의 아. 그림자인 а это 거예요. прообраз ада. 그러니까 하늘에도 지옥의 그림자를 Получается, и на небе есть прообраз ада. 보여주신 Бог 겁니다. показал тем самым через эти черные дыры. 우리가 지금은 우리가 잘 알지만 Сейчас-то мы все хорошо знаем, 얼마 전까지만 а ведь 해도 буквально еще недавно 유다서 1장 13절에 이 말씀이 이해가 안 됐어요. 13 стих никак не могли понять из книги Иуды. 거기 1장 13절 보시면은요. 유다서 Посмотрим, Иуда 13 стих, страница 186. Читай. Свирепые морские волны, пенящиеся срамотами своими, звезды блуждающие, которым придется мрак тьмы навеки. 자, 여기 보면은 Итак, здесь 바다에 거친 물결은 존재하는 것들이에요. вот эти свирепые морские волны, они существуют. 이제 하늘로 우리의 시선을 향하게 합니다. И теперь вот наш взгляд обращается на небо. 그 하늘에는 뭐가 있다는 А что 거예요? там же на небе? 떠돌이 별들이 있다는 거예요. Звезды блуждающие. 그런데 그들의 운명은 А им судьба какая уготована? 영원히 예비된 캄캄한 흑암으로 돌아간다 Им 그랬어요. ведется мрак тьмы навеки. 이런 것들을 볼 수가 없었어요, 육안으로. То есть вот этим вот с физическим глазом невозможно было это все увидеть. 그래서 이게 이해되지 않는 성경이었어요, И вот это 오랫동안. долгое время вот этот стих был непонятен 근데 для людей. 우리 시대에 Уже в нашу эпоху, 우주에는 블랙홀이 있어서 что обнаружили вот эти черные дыры в космосе, 떠도는 별들이 Да, 떠도는 вот эти 별들을 звезды 강력한 блуждающие, 중력으로 끌어들여서 огромной 소멸시켜 силой, 버리는 да, 거예요. они втягивались, да, поглощались этой тьмой, этим мраком. 이런 블랙홀이 하나만 있는 게 아니라 여러 Да, 개가 и 있는 не только 거예요. одна там дыра черная, много этих дыр. 각기 크기가 다 У 다른. каждого свой размер этих дыр. 이게 눈에 보이는 것이 Это 아니거든요. невидимо нашим глазом. 자, 그래서 어찌됐든 이런 것들이 불과 몇 년 전에 실제 관측 가능하다는 것이 과학적으로도 То есть научно 밝혀졌어요. обнаружили, да, что только недавно буквально можно было понаблюдать вот это все своими какими-то методами, способами. 그래서 우주에도 질서가 И 있고 поэтому и во Вселенной есть порядок в 우리가 космосе. 살아가는 이 자연 세계 속에서도 И в 질서는 мире 존재합니다. природы, в котором мы живем, тоже существует свой порядок. 자연이 얼마나 질서 정연한지 과학자들이 계속해서 밝혀내고 То есть 있잖아요. ученые без конца, да, они обнаруживают, какой порядок существует в природе. 하나님이 세우셨고 과학자들은 발견해 나가는 것일 То есть 뿐입니다. Бог это все сотворил, создал, а ученым остается только это обнаруживать. 근데 하나님이 세운 법을 사람들이 어기면 어길수록 Но чем дальше будут люди нарушать порядок, установленный Богом, 자연도 불균형을 также и 잃어갑니다. 점점. природа теряет постепенно свое равновесие, баланс. 우리 시대에 지진이 왜 많아지겠느냐? Почему с каждым годом все больше землетрясений? 이사야 성경 24장에 Но 보면은 в книге Исаии, 24 главе, 지진이 많아지고 기근이 많아지는 이유가 결국은 불순종과 죄 ну, 때문입니다. почему землетрясений много, да, вот этих наводнений? Потому что в итоге все из-за непослушания человека, что он не слушается Бога. 사람들이 하나님의 말씀에 불순종하니까 천체 하늘이 흔들리고 땅은 깨어진다고 돼 있거든요. А за непослушание человека, да, Слову Божьему, да, небеса они расшатываются, и земля разверзается. 원래 바닷물은 Вообще морская вода, да. 해안에는 모래가 가득하잖아요. Ну, смотри, на берегу же много песка, 이게 기가 막힌 и 거예요. это потрясающе. Почему это 왜냐면 песок?
큰 물결이 닥칠 때 Почему? Когда вот наступают большие волны высокие, да, 모래가 있어서 모래 틈 사이로 그 힘이 분산이 돼 버리는 и вот 거거든요. эта сила, да, она сталкивается с этим песком, и вот эта сила, она растрачивается, расползается, поэтому не может перейти за песок. 그래서 바다의 교만한 물결이 거기서 멈출지니라 하나님이 이렇게 만드신 И Бог 거예요. сказал, что вот эти высокомерные морские волны остановятся об песок. 근데 지금 어때요? А вот сейчас как? 너무나 쉽게 넘어오잖아요. Слишком легко уже переходят эти волны 질서가 за песок, 무너졌습니다. когда вот порядок нарушается. И вот 사람들의 범죄가 많아져 갈수록 чем больше увеличивается согрешение людей, да, 세상이 끝나가는 순간이 가까워질수록 чем приближается вот конец этого света, этого мира, 이런 것들이 많이 생기는 да, и 거예요. вот это все чаще распространяется в 지진이라든가 виде землетрясений, 혹은 либо 홍수라든가 наводнений. 이런 것들이 많이 생기는 가장 근본적인 원인은요. И то, что сейчас все много, главная, основная причина в том, что 범죄입니다. 불순종입니다. согрешений, неповиновений человека Богу. 에레미야 성경 5장 한번 봐보죠. Иеремия, 5 глава. Книга пророка Иеремии, глава 5. Пятая глава, 5장 22절에 22 стих. Меня ли вы не боитесь, Говорит Господь, предо мною ли не трепещете? Я положил песок границу морю, вечным пределом, которого не перейдет. И хотя волны его устремляются, но превозмочь не могут. Хотя они бушуют, но переступить его не могут. 하나님께서 바닷가에 모래를 두시는 것도 질서를 유지하기 위한 거예요. Значит, Бог положил песок границу морю для того, чтобы поддерживался порядок. 여기에 창조의 지혜가 담겨져 있는 И 겁니다. в этом мы видим вот эту мудрость сотворения Божьего. 그래서 바닷가에 모래를 두신 이유가 Вот поэтому песок на берегу моря. 분명한 이유가 있기 때문에 Значит, 이렇게 하신 там была особая 거예요. причина, почему этот песок оказался там. 자, 그래서 이렇게 질서 가운데 자연도 창조해 두셨고, Итак, природа создана тоже в своем порядке. 그 다음에 성경 있잖아요. 성경. И вот Библию 이것도 взять. 질서 정연하게 돼 있어요. Библия четко тоже по своему порядку она написана. 10편, 118편, 140절. 118-й псалом посмотрим. 118-й псалом. И стих 140절입니다. 140. Страница 629. Слово Твое весьма чисто, и раб Твой возлюбил его. 주의 말씀이 심히 정미하다 그랬잖아요. Весьма чисто слово написано. 깨끗하다라는 거 지금 이렇게 번역이 돼 У 있잖아요. нас переведено как чисто. 깨끗하기만 할 뿐만 아니라 굉장히 체계적이다 이 말이에요. 순서가 있다 그 말입니다. 그런 의미도 같이 있습니다. Тут еще другой смысл, да, еще вкладывается, что не только чисто, но и систематично, да, что слово, там есть порядок. 그러니까 이 성경은 충분한 И 말씀이에요. поэтому вполне достаточно вот этой Библии. 우리 영혼이 구원을 받고 Когда наша душа получает спасение, 신앙 생활을 하는데 부족함이 없어요. 충분한 да, 책이에요. для получения нашего спасения и для ведения жизни в вере, да, вполне достаточная книга. Вот 그러니까 эта Библия, нет никакого недостатка в этом. 여기다가 사람의 지혜나 사람의 생각이나 И 말을 더할 поэтому 필요가 없어요. абсолютно не нужно добавлять сюда человеческую мудрость, человеческие слова, 그러니까 мысли. 성경에 무엇을 더하는 것은 문제가 되는 Поэтому 거예요. проблема становится, когда Библии что-то добавляют. 누가 제일 먼저 더했습니까? Кто прежде всего добавил? 하와거든요. Это Ева 하와가 добавила. 시험을 받았잖아요. Когда она была искушена змеем, 마귀가 하나님이 да, дьявол 먹지 말라고 하시더냐? в виде змеи сказал, не сказал ли тебе Бог? 먹으면 죽을까 한다 그랬죠. И она сказала, что как бы нам не умереть. 왜곡했죠. Уже исказила 비틀었죠. слово, да? 먹지도 말고 만지지도 말라고. Что еще она сказала, не только не есть, но и не прикасаться, 만지지 добавила. 말란 얘기 한 적 Бог не 없어요. говорил так, чтобы там не 근데 하나님 말씀에 прикасаться. 더했지요. Но вот она к Слову Божьему добавила свою. 그리고 죽는다 그랬는데 Если Бог сказал, умрете, 죽을까 한다. как бы вам не умереть, она 이런 говорит. 왜곡이 생긴 Вот так вот 거잖아요. искажает уже. 이런 것들이 전부 다 문제인 거예요. И все это потом создало проблемы. 그리고 성경이 세워둔 순서를 어기는 것도 문제고 И когда вот
когда вот тот порядок, установленный Богом, нарушается, да, 훗날 거짓 선지자들이 교회 가운데 들어와 가지고 и будущем потом приходили, вот, тайно входили в церковь лжепророки, 탐심을 인하여 지은 말을 하는 것도 문제예요. и когда человек из-за жадности своей, да, еще что-то там сочиняет, слова какие-то, это тоже проблема. 그러니까 교회 안에 일반적으로 교회가 잘못되었을 때에 Вот, как правило, когда непорядок в церкви, 어떤 현상들이 나타나요? вот какие явления там происходят? 탐욕이 на타나요. 탐욕. Жадность. Вот это алчность и жадность. 누구의 탐욕이요? То есть жадность кто проявляет? 목회자의 탐욕이에요. Именно руководители церкви, пастырь. 그래서 많은 것들을 자기 소유화해 버립니다. И многое, что они к себе присваивают. 그 다음에 또 한 가지는요. А еще одно, 성적인 타락이 когда 뒤따라요. вот сексуального характера падений. 보편적으로 교회가 타락할 때 나타나는 Вот эти 현상이거든요. два явления, они как бы универсальны. 그러니까 Они 돈에, соответствуют падению церкви. 돈에 대해서, Что касается жадности к деньгам, 이성에 대해서 по отношению к противоположному полу. 이런 것들이 지속된다는 И 거예요. вот это все продолжается в церкви. 그러니까 말씀이 왜곡이 돼 버려요. Вот из-за 결국은. этого в итоге слово искажается. 자, 그래서 사실은 목회자의 타락이죠. 목회자의 Фактически 타락. речь идет о падении пастырей. 그 질서를 어기기 때문에 생긴 거예요. И все это возникает из-за нарушений порядка. 그다음에 국가의 질서도 하나님이 세우셨습니다. Также ведь Бог, да, установил порядки в государстве. 우리는 두 나라에 살고 있어. 두 나라. Мы живем на самом деле в двух государствах, царствах. 땅에서는 На этой земле 러시아라는 나라에 속해 мы же 있어요. принадлежим такому государству, как Россия. 그러니까 이 땅의 법도 지켜야 되는 게 Поэтому 맞아요. это, естественно, должны соблюдать все законы этого государства. 근데 하늘에서는 А вот на небе, 우리는 하나님 나라에 то есть 속해 мы 있어요. уже принадлежим Царству 그러니까 Божьему. 하나님 나라의 법도 지켜야 돼요. Поэтому должны, соответственно, и его закон соблюдать. 근데 땅의 나라와 하늘의 나라의 법이 서로 충돌할 때는 Но когда идет столкновение между земным царством, да, и царством небесным, 어느 쪽을 따라야 되죠? на какой стороне мы должны стоять? 하늘의 법을 따라가는 Конечно, 거예요. следовать законам Царства Божьего. 러시아 헌법 있잖아요. Вот есть Конституция России. 그 아래에 И под Конституцией 여러 가지 법이 있잖아요. есть, то есть внутри Конституции есть разные законы. 그럴 리 없지만 만약에 두 법이 충돌하면 Ну, конечно, такого не может быть, но если вдруг два закона столкнутся, 더 높은 법을 따르는 게 맞잖아요. мы там следуют за высшим законом, да? 자, 그래서 국가도 하나님이 허락하셨고, Поэтому на этой земле и Бог поставил эти государства, страны. 그리고 국가의 질서도 하나님이 간섭하신 И 겁니다. 세우신 также 겁니다. Бог не только устанавливает, но и вмешивается в законы государства. 하나님이 허락한 세 가지 권세가 있어요. 이 А вот 땅에는. на этой земле есть три власти, да, которые допускает Бог. 뭘까요? В чем они заключаются? Как вы думаете? 국가. Это, во-первых, 이거 하나님 государство. 허락하셨어요. 국가의 권세. Значит, власть государства Бог допускает, Бог допустил. 그다음에 또 하나는요. А еще одно, 교회의 권세. это есть также власть церкви. 또 하나는요. И третий, 가정의 질서, 권세. это порядок или власть в семье. 이게 왜 필요할까요? А почему они нужны, вот эти 왜 все? 하나님은 이런 세 가지 권세를 왜 Для чего 허락하셨을까? Бог вот допустил вот эти три власти на этой земле? 그것이 사람에게 가장 좋은 Потому 형태니까 что 그렇죠. это очень будет полезно, благоприятно для человека. 어떤 면에서요? С какой стороны, как вы думаете? 자, 사람은 근원적인 문제를 가지고 있어요. А вот у 근원적인 человека есть, 문제. да, первоначально да, проблема есть своя, 뭐예요? базовая проблема у человека. 아담의 Что, 반역으로 말미암아서 불순종하고 타락한 존재예요. что из-за вот этой измены Адама человек рождается уже, да, непослушаний, как падший грешник. 그래서 인간은 누구나 죄의 문제가 있는데 Поэтому любой человек есть проблема, связанная с грехом, 이 죄를 통제하기 위한 수단이 뭐죠? но каким образом можно контролировать этот грех, как вы думаете? 이것이 세 가지 권세인 Вот 거예요. как раз с помощью вот этих трех вышеназванных властей. 국가라는 권세, 가정, 네. 교회라는 권세를 주셔서 죄를 통제하고 있는 Церкви, 거예요. государстве, семье Бог дал свои власти, авторитет, и поэтому вот с помощью этого контролируется грех 이건 человека. 통제지 해결이 아니에요. Но это еще не способ решения, это только контроль. 해결은 어떻게 해요? А где находим способ решения? 거듭나야만 하나님 나라에 속하는 거예요. Только когда человек рождается 다른 방법이 свыше, 없어요.
он будет принадлежать Царству Божьему. 그래서 Другого способа нет. 복음 전하는 거는 최고 혁명에 해당하는 거예요. Поэтому это лучше, это как проявление революции, это когда человек благовествует кому-то. 사회의 법을 바꾸고 제도를 바꿔도요. Вот даже если поменяется вот законы, система государства, 일시적으로 조금 나아질 수는 временно, 있어도 может быть, какие-то улучшения в стране. 근본적인 문제가 해결이 안 Но 됩니다. базовые вопросы не решаются при этом. 왜? Почему? 인간이 Потому 죄인이기 что, 때문에 по 악하기 сути, 때문에 안 되는 человек 거예요. зол сам по себе, да, по сути, он грешник, поэтому не получится. 그래서 우리의 구원을 위해서는 А вот для нашего спасения 최소한의 통제가 필요한 거예요. минимум требуется контроль 그것이 국가와 가정과 Да. 교회가 되는 с 거예요. помощью государства или семьи или 만약에 церкви. 이 세계의 질서가 무너지면 어떻게 되겠어요? А если обрушатся вот эти три закона, что будет? Три порядка. 홍수 직전과 똑같아질 Это 거예요. будет то же самое, как было до потопа. 죄악이 가득한 Когда 거예요. весь мир заполнит все это, все зло заполнит этот мир. 법이 없다고 한번 생각을 해보세요. Представьте, что не будет никакого закона. Нет никакого 법이 조금 Либо, 법을 어기는 사람들한테는 조금 성가신 문제이지만 но кто нарушает эти законы, может быть, это для них приемлемо. 그렇지만 법이 없다면 어떻게 Но, а 되겠어요? вот для обычных людей, когда не будет закона, тогда что? 전부 다 기본적으로 총 가지고 있어야 될걸요. Наверное, каждый человек должен ходить с пистолетом тогда. 그냥 다닐 Так 수가 просто 없을걸요. нельзя будет ходить. 뭐 힘들게 공부해요. Зачем учиться, прилагать усилия, 총 들고 은행 стараться? 들어가면 되는데 Берешь пистолет, банк идешь грабить. 칼 들고 부잣집 들어가면 С ножом 되는데 идти идешь в дом богача. 뭐 때문에 Зачем тогда 그렇게 공부하고 так учиться, стараться? 열심히 일하고 Усердно 그러겠어요. работать, зачем нужно? 본성대로 살아버리면은요, Живи по инстинкту своему. 법을 То 치워버리면은 есть, если не будет законов никаких, 그야말로 혼란, тогда будет 카오스 그 полный 자체입니다. хаос, беспорядок будет. 여러분 그거 보시죠. Вот вы же видите, 가끔 иногда 그 정부가 무너져 버린 나라들이 있어요. вот есть государство, вот где, допустим, ну, там политики, да, или правительство теряет свою силу, 자, 그러면 일시적으로라도 и тогда временно, 그럼 어떻게 되든가요? 그 что там 사회가 делать? Да? Что получается тогда будет в этом обществе, когда вот нет правительства? 혹시 뉴스에서 그런 거 보셨어요? Вот видели, да, по новостям, когда вот правительство свергли, и все, и в стране что происходит? 완전히 혼란 그 хаос. 상태예요. Хаос, беспорядок. 그래서 우리에게는 국가가 반드시 필요한 Поэтому для 거고 нас государство непременно нужно, 하나님이 세우셨기 때문에 поскольку это устанавливает Бог. 질서 그 법도 지키는 게 Будет 맞습니다. правильно, если будем соблюдать законы этого государства. 이렇게 한번 찾아볼까요? Давайте найдем. 디모데전서 2장 1 Тимофею, 1 глава. 2 глава. 디모데전서 2장 2 глава 1 1절 Тимофею. 2절입니다. 1-2 стихи. Страница 253. 2 глава 1 Тимофею. Итак, Итак, прежде всего прошу совершать молитвы, прошения, моления, благодарения за всех человеков, за царей и за всех начальствующих, дабы проводить нам жизнь тихую и безмятежную во всяком благочестии и чистоте. 여기 보면은 вот здесь смотрите, 기도하라고 했는데 сказано, что нужно совершать молитвы 임금과 높은 지위에 있는 모든 사람을 위해서 하라. за царей и за всех начальствующих, сказано. 왜죠? А почему? Для чего? 이러한 기도를 국가를 위해서 기도하고 Когда человек молится за 높은 자리에 있는 государство, 사람을 위해서 기도하라는 이유가 뭐예요? за высокопоставленных людей, зачем нужно молиться за них? 국가 자체를 위한 것도 아니고 정치가 자신을 위한 게 아니에요. То есть не для государства, не для политиков или политики. 누구 때문에 그러는 А для 거예요? кого тут написано? 하나님의 자녀들 때문에 그러는 거예요. За детей и за детей Божьих. 왜냐하면 почему? 2절에 답이 나와 Мы 있잖아요. находим ответ во 2 стихе. 우리가 Дабы, 경건하게, то есть для нас, да, 단정하게, 평안하게 дабы 살아가도록 하기 проводить 위해서 нам, да, детям Божьим жизнь тихую и безмятежную. 그런 가운데 하나님을 섬기도록, 질서 가운데 하나님을 섬기도록 하신 거예요. Чтобы на самом деле порядке, да, ну, порядке и устройстве мы могли служить Богу. 근데 그리스도인들이 기도하는 것 Но 보면은요, когда посмотришь, о чем молятся христиане, 국가 자체를 위해서 기도를 они 하고 молятся за само государство, 정치가 자신을 위해서 기도를 해요. когда
политики за себя там молятся. 그건 목적 위반입니다. То есть это отходит от цели полностью. Нарушение цели. 그건 하나님이 명한 기도가 아니에요, То 그게. есть Бог не повелевал вот молиться за это. 왜 그렇게 해야 되는데요? А почему нужно так, тем не менее, молиться за царей и всех начальств? 자녀들이 평안한 가운데 주님을 섬기도록 하기 Чтобы 위한 дети 거예요. Божии в мире и порядке могли служить Богу. 하나님, 이 나라가 잘 되도록 도와주세요. Господь, помоги, чтобы все было хорошо в этом государстве. 그렇게 하고 끝나버리면 И если на этом все завершим 성경과 молитву, 다른 기도가 되는 тогда 거예요. вообще эта молитва будет отличаться от Библии. 그럼 어떻게 기도해야 А как 돼요? нужно молиться? 이 나라가 평안하도록 도와주십시오. Помоги, 붙잡아 Господь, 주십시오. поддержи эту страну, чтобы был мир и порядок. 하나님의 자녀들이 Чтобы дети Твои Божии 평안한 가운데 주님 могли 섬길 수 проводить 있도록 жизнь тихо, безмятежно, и 이 служить 근본적인 Тебе. 목적이 빠져버린 기도는 아무 소용이 없는 А если в 거예요. этой молитве, да, вот эта основная цель выпала, то бесполезна молитва. 이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 이런 기도 한번 생각해 보세요. 여러분 То есть 기도 제목 한번 생각해 보라고 Подумайте о 그래요. теме своих молитв. Вы о чем 왜? 의외로 молитесь? 많은 그리스도인들이 잘못 기도를 하고 Вопреки 있어요. ожиданиям, многие христиане 마치- неправильно молятся. 마치 국가 Как 자체가 будто само государство там 우상처럼 как, 돼가지고 становится как идол. Да? 그건 틀린 Но 기도예요. это неправильная молитва. 자, 로마서 13장에도 있죠. К Римлянам 13 главе также написано. 로마서 13장 13 глава к Римлянам, 1절입니다. 1 стих. Всякая душа да будет покорна высшим властям, ибо нет власти не от Бога, существующие власти от Бога установлены. 자, 여기 마찬가지죠. Здесь то же самое. 하나님께서 위에 있는 권세들에게 굴복하라 그랬어요. Он сказал, что всякая душа покорилась высшим властям, 모든 권세는 하나님께로부터 나지 않음이 없다. потому что существующие же власти от Бога 모든 권세는 установлены. 하나님이 정했다 그 Ибо 말이에요. нет власти не от Бога. 그럼 권세자는 어떻게 통치해야 돼요? И поэтому имеющие власть как должны управлять? 자기 위에 하나님이 있다는 것을 의식하고 하나님 뜻대로 통치하는 То есть 것이 они 맞아요. должны помнить о том, что над ним все равно есть Бог, да, и по воле Божией должны управлять. Вот это будет правильно. 그렇게 되지 않을 때는 잘못된 정치라는 겁니다. Иначе этот человек будет проводить неправильную политику. 이 권세가 하나님의 허락하심으로 내게 주어졌다고 생각을 하고 Он должен думать о том, что эта власть Бог мне дал, 하나님 뜻대로 다스리는 것이 반드시 и 필요합니다. непременно я должен именно управлять по воле Божией. 그래서 우리에게는 А для нас 권세를 위해서도 기도하라 그랬죠. сказано, чтобы мы также молились за начальство, за власти. 그래서 마땅히 내야 될 세금도 내야 되고 Если налоги надо платить, непременно оплачивать. 관원들도 두려워해야 되고 Бояться также начальников. 뭐 이렇게 하라 그랬어요. Вот так сказано. 왜? А почему? Для чего? 왜죠? Для чего опять? Чтобы 무슨 권세 있는 자를 위해서입니까? 아니면은 чтобы вот превозносили эти власти имущие, 어떤 высокопоставленных, 제도 때문입니까? из-за какой-то системы уважали. 우리는 명백하게 목적을 У 분명하게 нас 해야 돼요. четко есть цель, да, для чего мы должны все это делать, 평안한 чтобы нам, 가운데 дети, в мире и покое, 복음 전해집니다, 여러분. безмятежно благовествовать другим людям. 큰 재앙과 어지러움 가운데 복음 전해질 것 같은데요. 전혀 Да? 아니에요. И кажется, что благая весть, она лучше будет доноситься, когда есть какие-то бедствия большие, какие-то огромные трудности. 아닙니다, 여러분. Нет, оказывается. 정작 복음이 전해지는 거는요. Вот именно хорошо доносится благая 우리 весть, 생각과 달리 в отличие от нашего мышления, 평안한 когда 가운데 есть мир и покой в мире, 평안한 가운데 복음은 да, 전해지게 돼 благая 있어요. весть лучше доносится. 자, 그래서 Вот. 어찌됐든 이런 권세들도 하나님이 세우셨다. Итак, вот эти власти тоже установлены Богом. 그래서 하나님이 허락하신 범위 안에서만 이 권세들이 이루어지는 То есть 겁니다. вот эти власти должны существовать или действовать именно в рамках, да, вот, установлены Богом. 천하의 범사의 기한이라는 건 반드시 있어요. Вот всему есть свое время, да, над небом. 느부갓네살 왕이 Вот царь Навуходоносор, 혹은 고레스가 либо царь Кир, 하나님께 쓰임을 받았지만 вот они были использованы Богом. 악하게도 쓰이고 Где-то в плохом смысле, 선하게도 쓰였지만 где-то
для блага народа. 결국은 하나님의 뜻을 Да. 이루는데 사용이 된 Но в 거예요. итоге они были использованы для того, чтобы воля Божия совершилась через них. да? 그들의 권세가 오래 갔던 것이 아니거든요. Это не значит, что их власть долго длилась. 기한이라는 것은 Там был 반드시 свой 존재합니다. срок у них тоже был. 로마노프 왕조에서 Также 가장 오래 통치한 사람이 누군지 В 모르겠어요. династии Романов кто больше всего царствовал? Хотя Кто из 오랫동안. царей? Долгое время. 얼마 был 동안 царь. 통치했는지는 몰라도 Ну, не знаю, пусть мы не знаем срок, точно срок их 몇십 служения, 년이에요, 몇십 년. царственного, но всего лишь несколько 죽을 десятков 때까지는 лет. До смерти, 하여튼 영원히 Да. 존재하는 권세는 없습니다. 이 естественно. 세상에서. То есть в этом мире нет такой власти, которая бы существовала вечно. 그리고 이 사회도 질서가 И 있는데 в обществе есть свой порядок. 절대적인 가치에서요 Вот если с точки зрения абсолютной ценности, 상대적인 가치로 변화가 됐습니다. вот из абсолютной ценности, да, превратилась в относительную ценность. 그러니까 과거에는요 Если раньше, 하나님은 당연히 있었어요. естественно, был Бог, да, естественно, 맞죠? у всех людей, да, то есть как бы все веровали в Бога, 하나님 당연히 있었기 때문에 Это 하나님 считалось. 중심으로 모두가 사고 했던 естественно, 겁니다. и все размышляли, думали вокруг Бога. Да. 지금은 어때요? А сейчас как стало? 계몽주의라는 건 뭐예요? Вот это что такое 계몽주의. эпоха просвещения? 사람의 이성이 높임을 받기 Когда 시작해요. именно человеческий разум возвышали в это время, да? 자, 그래서 이성 중심으로 사람 중심으로 모든 것들이 재편이 됐죠. И когда все превратилось, когда там основывались на человеческий разум, 그리고 지금은요. а сейчас 이제 진리는 중요하지 않아요. теперь уже истина не важна. 무엇이 참인가 거짓인가 이런 거 중요하지 않는 Теперь это 시대예요. время такое, когда не важно, да, где истина, где ложь. Это не 무엇이든지 важно. 내 마음에 드는 것이 최고예요. Самое главное, чтобы мне нравилось, мне подходило, моей душе. 이게 포스트 모더니즘이에요. Вот как раз теория постмодернизма. 그 다른 말로 하면 Другими словами, 사사기 마지막에 어떻게 되어 в 있어요? книге Судей в конце как написано? 당시에 Каждый поступал 당시 이스라엘에 в Израиле, да? 하나님이 없었죠. Не было Бога. 각 사람이 자기 소견에 옳은 대로 И 행했다. каждый поступал так, как ему казалось справедливым. 우리 시대가 지금 딱 그런 Вот 시대거든요. сейчас как раз такое время 사사 наше. 시대는 가장 부패했던 시대인데 Хотя время судей, да, это было самое такое падшее время, да? 우리가 사는 시대는 А 그거는 наше 이미 время мы 넘었었어요. уже дальше перешагнули, дальше пошли. 뭐죠? например. 대화 사람들이 대화 중에 Когда 성경에 대해서 하나님에 대해서 말하지 않는 것이 에티켓이라나요? И говорит, что это некультурно, когда вот при людях говоришь о Боге, о Библии. 그것이 에티켓 Да? 맞아요? Это тем самым ты соблюдаешь этикет. Правильно ли вот так рассуждать? 그렇게 바뀌어 버린 거예요, И вот так вот 세상이. мир поменялся вот так вот на такое суждение. 그리고 요즘 젊은 세대 속에서는요. Если посмотреть на молодое поколение сейчас, 하나님 신앙은요. 나이 든 사람의 것이에요. они считают, что веруют в Бога это пожилые люди. 맞죠? Так ведь? 대부분이 그래요. Большинство 대부분이. молодежь так считает. Пусть эти пожилые веруют. Там. 완전히 바뀐 거예요. Все поменялось. 철저하게 인간 То 중심인 есть 거예요. четко вот, человекоцентризм 근데 сейчас. 한 가지 딱 알아야 돼요. Но только одно нужно знать обязательно. 하나님의 다스림을 받지 않으면 Если не будет правления Богом, 즉 사람에게 사람의 자율에 맡기면 вот если человеку да, поручить его свободу ему, он будет 결국 멸망합니다. распоряжаться свободой, в итоге все пойдет к погибели. 결국 멸망하는 거예요. Идет в итоге погибели. 우리 시대는 Правда, в наше время 교묘한 방법으로 악이 가득한 вот 세상이에요. каким-то вот 교묘하게. искусственным образом вот этот мир полон зла. 우리 시대가 악한 세대라는 걸 알아야 И мы 됩니다. должны знать, это время зла сейчас. 이 세대의 가치로 우리는 살 수 То 없어요. есть вот ценностями этого мира мы не можем жить дальше. 그리스도인의 양심과 Да. 사사건건 부딪히는데 То 어떻게 есть всегда 살아요? идет столкновение как бы, с совестью христианина, как вообще существовать, жить. 우리 시대에 таком 세상에서 사는 그리스도인들 참 힘들어요. Вообще, да, действительно, в наше время христианам жить в этом мире сложно, очень сложно. 이건 그런데 Постоянно идут столкновения. 지나가는 과정입니다. Но будем считать, что это переходящий процесс, 계속 Да. 되는 것이 아니에요. 끝이 постоянно 있는 он не 거예요. будет, когда-то придет конец этому. 자, 그다음에 가정에도 질서가 있습니다. И так и в семье есть порядок. 잠언에 В 보면은요. книге притчи
하여튼 다투는 여인은 Жена, которая ссорится постоянно. 계속해서 이어서 떨어지는 물방울과 А 같다. сварливая жена, она похожа на капли воды, которая капает, капает. 예수님이요. Иисус 분쟁하는 집이나 마을이나 다 온전히 서지 못한다 그랬거든요. говорил о том, что если есть в какой-то семье, да, раздрай какой-то, или в доме, или где-то там местечке, они долго не будут существовать. 가정에서도 명백하게 질서가 있는데 То есть в семье должен быть четкий порядок. 우리 시대에는 А в наше время 이 질서가 딱 뒤집어져 가지고 этот 있다는 거 порядок 아시죠? перевернулся с ноги на голову. 과거에 головы на ноги на голову. 여성들이 많이 억압당한 거 맞아요. Это верно, что раньше, да, женщин угнетали сильно. 여자에게 선거권이 주어진 게요. 불과 얼마 되지 Только недавно 않았어요. буквально дали право голоса голосовать на выборах женщинам. 남자들이 잘못 행동한 거 많아요. Мужчины очень плохо поступали во всем. 그럼에도 불구하고 Тем не менее, 가정 안에는 в семье 남편과 아내, 부모와 자식이라는 질서를 세워놨기 какой-то 때문에 порядок был, да, вот установлено Богом, например, между родителями, 그 질서 안에 들어가지 않으면 между детьми и родителями. И если не войти в этот порядок, 그 재앙이에요, то 재앙. это заканчивается бедствием. 부모와 자식의 관계가 올바로 설정이 되지 않으면 Если не установлены правильные взаимоотношения между детьми и родителями, 그 사회는 это общество, 어지러워요, 몹시. оно обречено на 자, крах какой-то, беспорядок. 우리 시대의 젊은 사람들이 Вот в наше время современные молодые люди, 어려서부터 начиная уже с младенческого возраста, 자기 중심이잖아요. то есть они очень эгоцентричны. 자기 하고 싶은 말 다 하고 살잖아요. Все, что хотят говорить, высказывают и живут. 절제 없습니다. Нет никакого сдержания, 인내 없습니다. нет терпения. 이거 잘못된 Это результат 사회적 분위기예요. 전 세계가 그래요. 전 вот 세계가. этой обстановки в обществе. Это во всем мире так происходит. 자, Во всем 그래서 мире. 우리가 이런 것들도 다 질서를 벗어났기 Это все 때문이다. происходит от того, что отошли от порядка, установленного Богом. 그래서 그 결혼 있잖아요. Вот 결혼. система брака. 결혼 제도만 한 사회가 Если в одном 건강하게 обществе 유지될 수 있다면 Здраво, да, поддерживается система брака, тогда 많은 돈을 비용 지출을 줄일 수 있고 намного сократить вот эти расходы финансовые. 여러 가지 문제를 피할 수가 있고 Можно избежать всякие различные проблемы. 그리고 도덕적으로 건강한 나라가 И 될 это 수 있어요. государство будет в общем моральном плане здоровым. 그러니까 이렇게 결혼 관계가 다 무너진 시대에 우리가 살고 Но 있습니다. мы живем в такое время, когда система брака полностью распалась, уже распадается. 유럽의 많은 나라들이 Посмотрите на многочисленные европейские государства. 동성 간의 결혼을 Вот это, 허락하잖아요. там уже 허용하잖아요. разрешены по закону, да, однополые браки. 이런 말도 안 되는 Но это абсурдно. 법들이 세워져 있어요. Вот эти законы, они установлены уже спокойно. 우리는 거기서 피해 있지만은 Но мы-то и смогли избежать этого. 대부분의 유럽은 그렇지 Но 않아요. большинство европейских стран придерживаются этих законов. 동성애 혹은 동성 결혼에 대해서요. Вот насчет однополой любви, однополых браков. 이런 것들을 당연시해요. Он считает, что это естественно. 우리도 И мы, 그 사회에 사니까 점점 감각이 줄어 А когда люди 감각이 живут, 좀 да, 없어져 가요. в этом обществе, да, конечно, у них восприятие к этим проблемам, да, они ослабевают. Вот эти. 그래서 그 결혼 제도를 바로 Вот 세우면 эта система брака очень важна, если ее правильно установить, 결혼 제도 придерживаться. 자체가 어떻게 시행되고 있는가를 살펴보면 Если 그 посмотреть, 사회가 도덕적으로 어떠한가 금방 알 수 있는 как 거예요. система брака, да, в этом обществе исполняется там, или проводится, там, тогда можно четко узнать, что это за общество, что оно из себя представляет. 거기에 대해서 성경은 매우 분명한 Вот 가르침을 насчет 주고 этого 있습니다. Библия дает четкое назидание нам. 뭐 동성애라든가 하는 이런 것들은 Вот это вот всякая однополая любовь там. 자, 원래 타고났을까요? Вот как вы думаете, с самого рождения человек может родиться с таким инстинктом? 원래 그렇게 태어났다고 강변하는 사람들이 Вот сколько людей, 많아요. которые защищают, говорят, да у них они с рождения с таким инстинктом они родились, ничего не поделаешь. 그렇게 태어난 사람들이 뭐 남자, 여자 그리고 그렇게 태어난 사람이 뭐 따로 있을까요? Ну как вы думаете, отдельно существует такой тип людей, которые они родились с этим инстинктом, все, ничего им не надо, кроме вот однополого. 여러분,
우리 시대에는요. Вы знаете, вот в наше время, 그렇게 태어난 사람이 예외적으로 있을 수 있으나 может быть, да, в крайнем исключительном случае быть такие люди, да, что они родились с этим инстинктом, 그보다도 훨씬 더 많이 но намного больше 학습되어진 거예요. те, 학습되어진 거. которые научились вот чему-то там, 그리고 스스로 그 길을 선택한 и 거예요. которые сами осознанно избрали этот путь. 그런 경우가 훨씬 더 В 많아요. этом случае намного больше, чем рожденные там. 이게 문제라는 И 거예요. это все проблема. 보세요. 아이가 태어나면 Вот смотрите, рождается ребенок, 손, 발, 온 몸이 정상화로 태어나는 경우가 대부분이잖아요. 그죠? большинство же 그렇잖아요? рождаются здоровые детки, да, с нормальными функциями головы, ног, рук. 그렇죠. 건강한 아이가 태어나는 게 가장 Но 일반적이잖아요. это очень нормально, когда ребенок рождается здоровенький. 예외적으로 Просто бывают исключительные случаи, 뭐 ну, когда, 기형이라든가 вот, допустим, ДЦП 뭐 이런 일들이 рождается, 태어나기는 с 하지요. какими-то инвалидностями рождается. Бывают тоже такие случаи. 그렇지만 Тем не менее, 사회는 общество, оно 남자와 состоит 여자로 구성되는 게 맞습니다. из мужчин и женщин 하나님이 разных 그렇게 полов. 창조하셨기 때문에 그런 Почему? 거예요. Потому что Бог так сотворил. Мужчину 그래서 и женщину. 성경에서 무슨 뭐죠 동성 결혼이라든가 이런 언급을 안 해버리잖아요. Поэтому в Библии 아예. вообще не упоминается об однополой там, браке. 그리고 오히려 동성애를 그 죄악시하고 있어요. Наоборот, 성경은 да, Библия 분명하게. считает, что четко это грех, когда идет вот 우리가 эта, однополая любовь. 동성애 자를 미워할 필요는 없어요. Конечно, нам не нужно, вот нельзя ненавидеть человека, который придерживается этого и живет такой 그들을 жизнью. 또 사랑해야 되고 그들에게 복음 Мы 전해야 되는 также 게 должны 맞아요. любить их, да, и все же донести благую весть, это правда. 그런데 Мы даже- 동성애에 동의할 수는 Но 없어요. мы не соглашаемся с этой системой однополого брака. 다행히 우리 러시아는 Хорошо, что в России 하여튼 제도적으로나 вот это 법적으로는 по 아직은 안전한 것 закону, если вся 같아요. система, да, она очень, сейчас очень 아직은 안전한 것 같아요. сохраняет народ от этого направления. 실제 현상에 대해서는 제가 정확하게 Хотя 모르겠지만 конкретно я не знаю, что где-то происходит, может быть, но, 어찌됐든 как правило, не разрешается. 결혼 제도가 건강하게 유지되어야 В общем, система брака должна очень поддерживаться здраво, 그 사회가 и это общество 도덕적이고 будет обречено 건강한 на то, 사회예요. что будет соблюдаться морально-нравственные устои и принципы. 그러니까 건강한 결혼 제도가 있음에도 Но 불구하고 хотя, несмотря на то, что есть эта система, здравая система брака, 오늘날의 문제는 на сегодняшний день проблема 출산하지 않으려는 то, 거. что вот не рожают детей, рождаемость падает очень. 이것도 큰 사회적인 문제예요. Это тоже 출산하지 большая 않으려고 하는 거. проблема общества. 자, 그다음에 또한 뭐 이제 Еще одна. 결혼하지 않고 살려고 하는 거. Когда люди изначально уже не хотят вступать в брак. 이런 것도 사회적으로 큰 Это тоже 문제를 большая 일으킵니다. проблема для 실제로. общества. 사람이 가장 행복한 거는요. Ведь самое большое счастье у человека, когда 남녀로 지음을 받고 남녀가 결혼해서 사는 것이 가장 이상적인 형태고 가장 큰 행복을 하나님이 기쁨을 느끼게 하는 это самое 그런 идеальное состояние, когда мужчина и 제도를 женщина 세워두신 거니까 вступают в 그 안에 брак, 들어가는 да, 게 좋습니다. создают семью, да, это потому что Бог создал все это, и входить в этот порядок это самое лучшее. 뭐 다른 의견이 있을 수 있겠지만 Конечно, могут быть другие всякие мнения насчет 우리는 этого. 하나님이 세운 질서 안에서 움직이는 것이 Ну, 가장 поскольку 정상적이라고 Мы 얘기합니다. всегда считаем самое нормальное, когда ты действуешь в порядке, установленном Богом. 자, 그다음에 교회 안에도 질서가 있는데 Также в церкви есть порядок. 우리 Божий. 읽었던 본문에서 Вот то, что мы прочитали в нашем тексте основном, 교회의 11 главе 머리는 주님이시다고 돼 있죠. сказано, что глава церкви – это Христос, Господь. 그리고 교회는 그리스도의 몸입니다. То есть церковь – это тело Христово, 몸은 머리의 명령을 받습니다. а тело получает указания от головы. 자, 그리고 여자의 머리는 남자다 То есть 그랬어요. мужу глава, то есть жене глава – это муж. 자, 그래서 교회 안에서요. Поэтому в церкви 교회를 허는 것, 교회를 무너뜨리는 Вот каким 것은 образом можно, да? 대부분 혀입니다. 혀. нарушить порядок вообще в церкви. Вот, когда церковь идет на погибель, это из-за языка человеческого. 그래서 혀를 잘 사용하는 것이 아주 중요한 거예요. Очень важно управлять своим языком, контролировать речью своей. 자기 마음대로, 자기 생각대로, 자기 아는 대로 다 말하는 것이 교회는 아니에요. В церкви не должно, чтобы человек да, выпаливал то, что он думает, считает, там, говорит, что хочет сказать, все это говорит. 자유는 있어요, 자유는. Свобода-то есть. 고린도전서 얘기하는 И 것처럼 как написано 1 Коринфянам, 모든 것이 가하지만
Все нам позволительно, 모든 것이 유익하지 않다 но не все 그랬어요. полезно, 자, 이 сказано. 말을 잘 교훈으로 삼아야 Вот 됩니다. 23 стих. Все мне позволительно, но не все полезно. Пусть это будет назидание всем 자유가 нам. 있어요. 우리는 뭐든지 할 수 Нам все 있어요. позволительно. Порядок, 뭐든지 말할 수 있어요. свобода есть. Можете о чем угодно говорить. 근데 Но 덕이 되느냐 ну, 유익이 это 되느냐 назидает или не назидает, полезно или не полезно. Надо об этом- 여기까지 생각해야 되는 거예요. Хотя бы до этого 그리스도인은. надо додуматься, 만약에 додумать христианам. 이걸 생각하지 않아 Если 버리면은 до этого мы не дойдем, 하나님이 세운 말씀의 질서 속에 안 들어가는 거예요. это 그냥 говорит о 벗어나는 том, что 거예요. ты не вошел в порядок, установленный Богом, ты отошел от Божьего порядка. 사랑은 덕을 세운다고 И 했습니다. что любовь, она ведет к благу. 그리고 우리가 모일 때는요. И 모일 때 когда мы собираемся, 방언으로 서로 말할까요? что мы должны говорить иными языками? 아니죠. Нет. Разве мы говорим? Нет. 방언으로 말해도 될 것 같으면 제가 이렇게 통역으로 얘기 안 하죠. Если можно было говорить иными языками, тогда зачем переводчик нужен, истолкователь? Да. 자, 교회 안에서는요. Поэтому церкви 알아듣기 쉬운 말을 해야 лучше говорить 알아듣기 쉬운 простым, 말. доступным языком, чтобы было понятно. 우리 러시아 사회에서 일반적으로 사용하는 말, 일반적인 대화 이걸 사용해서 Вот 대화를 эти 해야 되는 слова, которые 겁니다. мы используем в нашей обыденной русской речи, да, нужно использовать вот эти слова. 고린도전서 14장 14 глава 1 Коринфянам, 14장 8절 9절입니다. 8-9 стихи. И если труба будет издавать неопределенный звук, кто станет готовиться к сражению? Так, если и вы языком произносите невразумительные слова, то как узнают, что вы говорите? Вы будете говорить на ветер. 자, 분명치 못한 소리 내면 안 되는 거고 Нельзя издавать неопределенный звук, 알아듣기 쉬운 말로 하라는 ну, 거예요. говорить вразумительные слова, понятно. 설교하는데 Вот идет проповедь, например, 무슨 신학적으로 богословской точки зрения, с 철학적으로. точки зрения 아, философии. 이렇게 하면 어떻게 하겠어요? Если вот так будут вам объяснять тоже. 뭔가 지금 그 아주 그냥 고상한 말을 하는 것 Какие-то 같은데 благородные слова, кажется, вы слышите, да? 내가 그 말 알아듣지 못하면 Но 무슨 если до 소용이 меня это 있어요? не доходит смысл, какой тогда толк говорить? 그러니까 철학하고 신학하고 싶으면은 Если хочется говорить о философии, о богословии, теологии, 저기 아카데미로 학교로 가세요. 학교로. в семинарию идти, там преподавать. 학교 철학과나 신학과나 뭐 심리학과 이런 데 네. 가가지고 하면 되는 거고 Ну, поступать на философский факультет, психологический факультет. 교회 Но 안에서 в церкви 하는 설교나 혹은 если взять 대화는요 проповедь или разговоры, беседы, 가능하면 최대한 по 그런 것들을 빼야 возможности 되는 нужно 거예요. максимально исключить вот эти 알기 вот 쉬운 말 понятия. 우리가 흔히 그냥 서로 대화는 그런 말로 словами, 대화를 понятными, 하라고요. да, вот как бы обыденной нашей речи мы используем, вот так говорить. 왜? 성경도 그렇게 하셨으니까. Потому что и Библия так написана. 여러분 성경도 사실은 Фактически Библия, 일반적인 언어를 사용한 겁니다. она использует обычный язык, 그 속에 универсальный. И 뭐 там 철학이니 신학이니 다 담겨져 있어요. в 쉬운 этих 이야기 словах, на 속에. самом деле, в простых рассказах уже включены моменты философии, богословия. 어떤 개념화시키지 않았습니다. То есть 사실은. нет такого, чтобы именно понятиями объясняли Библию. нам. 어떤 개념을 들어서 막 성경에서 주님이 설명한 거 Ведь 아니거든요. Господь же не объяснял, он берет какое-то понятие богословское, да, и 자, начинает 보세요. объяснять. 우리가 읽었던 이게 고린도전서 있잖아요. Вот это 1 Коринфянам, что мы читаем, да? 요 글의 문체가 어때요? Какой 글의 스틸이 стиль 어때요? написания вот этого текста какой для вас? 우리는 Сложно? 러시아어로 보고 있는데 Вот мы читаем на русском, 일단 이게 편지잖아요. но 편지. на самом деле это письмо, да, это послание, письмо. 편지는 당시에 가장 일반적인 의사 전달 Именно 수단이었어요. письмо тогда было как раз средством, да, передачи мнений, там что-то новостей. 구약 성경 봐보세요. Посмотрите Ветхий Завет. 대부분 라스카스예요. Большинство они в виде рассказов, там, 사실 있었던 라스카스를 событий, 얘기한 거예요. фактов, да, вот в виде так изложен. 이거를 무슨 Ветхий Завет. 막 신학적인 아니, 개념을 통해서 설명을 Да. 하나님이 해주신 게 Ведь Бог же, 아니잖아요. разве Бог тут объясняет через какие-то библейские какие-то термины, там, понятия. 제일 좋은 방식은요. Поэтому лучший способ 알아듣기 쉬운 말로 하는 понятным 거예요. словом, разумительным говорить. 어떤 개념 굳이 사용 안 해도 돼요. Ну, не обязательно использовать какое-то понятие там богословское. 개념을 사용하면 유익한 점이 있는 건 Ну, 사실인데 правда, есть какая-то польза от использования вот этих понятий. 하나님이 성경을 терминов. 우리에게
알아듣기 쉬운 말로 제시를 했기 때문에 Поскольку сам Бог, Иисус Христос, да, уже понятным языком нам все это представил, 설교도 그렇고 поэтому и проповеди даже соответствуют 교제도 этому, и общение наше внутри 알아듣기 쉬운 церкви. 말로 하는 것이 가장 옳은 거예요. Самое правильно говорить на понятном языке. 그러니까 누가 설교를 잘하는 사람이냐? Поэтому кто же лучше проповедует? 누가 잘하는 사람이 Проповеди, 있어요? как в вашем понимании, кто лучше всех проповедует? 그 조건 중에 하나가 Вот там есть одно условие хорошее, 알아듣기 쉽게 말하는 который 사람. понятным языком доносит, да? 그것이 설교 잘하는 거예요. Это означает, что проповедь удалась. 알아듣기 어렵게 말하는 거는 잘한 설교가 아닌 거예요. Когда сложно, витиеватым словами говорят, это неудачно проповедь. 저도 반성합니다. 그 점에 Да, в этой 있어서는 точке зрения я тоже работаю над собой. 제가 처음에 설교를 Я 시작하면 помню первые мои проповеди, 전도사 때 когда был проповедником. 말도 느리고 Медленно еще говорил. 그냥 우리 설교 끝나고 집에 돌아오면은요 И когда после проповеди домой 제 возвращаешься, 아내가 저한테 항상 하는 말이 있어요. моя супруга постоянно мне выговаривала. 무슨 말 했을까요? Как вы думаете, что она мне говорила? 한참 동안 그런 얘기를 들었는데 Долгое время это слышал. 좀 말 좀 쉽게 하라고. Попроще 왜 говори. 그렇게 어렵게 Что ж такие 말하느냐고. сложно ты объясняешь? 그런 권면을 제가 반복적으로 들었어요. Витиевато, 오랫동안. замудренно, долгое время вот эти слышал от нее назидания. 얼마만큼 고쳐졌는지는 Я не знаю, насколько 모르겠는데 я исправился. 어찌됐든 알아듣기 Но, во 쉬워야 всяком 된다. случае, нам нужно говорить простым, понятным языком. 그 다음에 우리가 말할 때요. Также, когда мы говорим, 소금으로 고르게 함같이 하라. 골로새서 4장 вот как 6절. Колоссянам 4 главе, да, как соль мы равномерно вот посыпаем. Вот так 이게 нужно. 무슨 말일까요? Что там имелось в виду? 김치 좋아하셔요? 김치? Вам нравится кимчи? Кто любит кимчи? 배추, Вот китайский 샐러드 딱 китайскую 넣어가지고 капусту берут. 처음에는 뻣뻣해요. Начально она жесткая такая, 근데 свежем 거기에 виде. 소금으로 간을 А 딱 потом, когда 하면은요 солью посолишь, все. 전부 다 이제 힘이 다 Она 없어가지고 풀이 죽어가지고 сникает, 있죠. капуста, да, силы теряет, и они становятся такой уже мягкой. 이것이 소금으로 고르게 하는 거예요. Вот что означает, когда ты солью ровно, равномерно солишь. 즉 그리스도인이 말을 할 때에 То есть, когда христиане говорят, 화평의 말입니다. это слова должны способствовать миру. 내가 Да? 말을 하면 Если я что-то говорю, 이게 변론이 생긴다거나 если из-за моих слов возникает спор, диспут 혹은 какой-то, 다툼이 еще 생긴다거나 ругаемся, 이거요 그리스도인이 말을 잘못했기 это 때문에 означает, что христианин неправильно говорит. 소금으로 고르게 하지 않았기 То 때문에 есть 그런 означает, что 거거든요. соль он равномерно не посыпал. 그러니까 내 말하는 태도나 То есть моя позиция, как я 혹은 говорю, 분위기나 либо атмосфера. 이것이 소금으로 고르게 하지 않은 거거든요. Это означает, что она не была посыплена 그러니까 солью. 변론을 일으키고 Из-за 다툼을 этого 일으키는 возникают 거죠. ссоры и даже ругать. 우리는 교제라는 거는 대화를 기초로 하는 것이지 변론을 기초로 하는 게 아니거든요. Общение идет на основе вот разговора, да, диалога, а не 그래서 на основе конфликта. 생각을 해보셔야 돼요. Поэтому все же должны 내가 думать. 교회 안에서 Вот я в церкви нахожусь, 형제 자매들과 교제할 общаюсь с 때에 братьями, сестрами. 내가 말을 했을 때에 Вот когда я что-то говорю, 어때요? 평화의 да, 말이 я 화평의 말이 오고 способствую 가느냐 миру, да, согласию, ладу, или 아니면은 변론이 либо 일어나거나 из-за моих слов возникает диспут, 다툼이 생기거나 이쪽으로 ругаемся, 가느냐 спорим, если 그거는 туда, в эту 소금으로 сторону. 고르게 하지 않았기 Значит, я 때문이에요. солью, да, ровно не посолил. 그 다음에 이제 상황에 맞는 말을 해야 돼. 경우에 нужно 합당한 말. говорить слова в соответствии с ситуацией, обстоятельствами. 사람들은 자기를 드러내기를 Людям 좋아하거든요. нравится, в общем-то, себя выставлять часто. Да? 지금 Вот, 상대방이 얘기를 했어요. вот сейчас, значит, мой визави что-то мне 근데 сказал. 그거 아무 상관도 안 해요. Но я вообще не прислушаюсь, 자기 что 하고 он 싶은 говорит. 얘기만 해버려요. Я буду говорить то, что мне нужно сейчас высказать. 경우에 합당한 말이 То есть, 아니잖아요. получается, он говорит совершенно несуразные слова, не соответствующие ситуации. 오늘 날씨가 참 좋아요. Например, мне скажут, 그랬더니, какая сегодня прекрасная погода. 그랬더니 뭔 얘기예요? А я что буду говорить на это? 오늘 점심 식사가 Вот ты знаешь, сегодня вот обед, 어때요? 그렇게 대화하면 да, буду 어떻겠어요? говорить насчет обеда. Если в таком 나는 русле 지금 идет 날씨 разговор. 얘기하고 있는데 이 사람은 Кто-то 식사 говорит 얘기해요. о погоде, кто-то начинает говорить об обеде. 대화가 안 где 되잖아요. согласие? Никакого 경우에 лада 합당하지가 нет. 않다 그 말이에요. Не соответствует. 자, 기도할 때도 마찬가지예요. Поэтому то же самое, когда мы молимся, 설교할 때에, 설교 전에 вот до проповеди, 혹은 성경 공부 전에 либо до изучения Библии, 어떤 모임을 할 때에 то есть перед каждым собранием,
그러면은 목적이 뚜렷한 기도를 해야 될 거 아니에요. Нужно 목적이 именно 뚜렷한. очень целесообразно молитву возносить, да, в соответствии с целью. 근데 어떤 사람은 기도하는 거 보면은 А когда послушаешь, о чем он молится, 왜 이 모임을 위해 모였는데 모임을 위한 기도를 하는 것이 아니고 он не молится за это собрание, да, то есть он не понимает, для чего он пришел тогда, что ли. 온갖 문제 다 끄집어내고 Он причисляет все 얘기하고 свои 있는데 проблемы и высказывает Богу молитве. 그가 경우에 합당하지 Это не в 않죠. соответствии с ситуацией он молится. 자, 일단 변론을 피해야 하는 말을 해야 되고요. Нужно говорить слова, чтобы они не вызывали 자, какие-то 그다음에 диспуты, споры. 고린도전서에 지금 이렇게 돼 И 있습니다. далее 1 Коринфянам написано так. 거기 이 14장 19절에 보면은 14 главе, 19 стихе. Но в церкви хочу лучше Лучше 5 слов сказать умом моим, чтобы и других наставить, нежели тьму слов на незнакомом языке. 남을 가르치기 위하여 깨달은 마음으로 5마디 말을 한다. 깨달은 마음, 뭘 깨달았다는 거예요? 19절에. Лучше говорить вот 5 умом своим, да, то, что он понял, да, что человек понимает и может сказать. 성경을 통해서 알게 되는 것을 То, что он 얘기하는 узнал 거예요. через Библию, да, вот лучше вот эти слова он будет говорить. 이것이 1만 마디 방언보다 더 낫다 Что это 그랬잖아요. лучше, да, вот таким образом наставлять, нежели говорить тьму, то есть 10 тысяч слов на незнакомом языке. 사람들은 방언하는 것이 신령하다고 생각을 Они думают, 하거든요. как супер духовно, когда человек говорит языками там. 근데 성경은 오히려 무엇을 А Библия, 강조해요? наоборот, что подчеркивает? 깨달은 마음으로 5마디 말을 Лучше 5 한다 слов 그랬잖아요. сказать умом своим, то есть то, что ты понял, уразумел. 그러면 그리스도인이 어느 것을 추구를 해야 되겠습니까? Поэтому зачем должны христиане следовать тогда при этом? 방언하는 걸 추구해야 됩니까? Да, 아니면 они 깨달은 성경을 이해하는 쪽을 선택해야 Следовать за 되겠습니까? говорением на иных языках, либо следовать за пониманием умом своим чего-то. 당연하잖아요. 당연히. Это же естественно, понятно. 그래서 항상 이런 것들을 잘 분별해야 Очень мы 됩니다. должны правильно все это различать, уметь. 교회 안에는 질서가 있기 때문에 더욱 그런 А тем 거예요. более, поскольку в церкви есть свой порядок. 그리고 29절에 보면은요. И в 29 стихе, 14장 29절입니다. 14 главе, 29. И пророки пусть говорят двое или трое, а прочие пусть рассуждают. 여기 보면은 애언하는 사람은 교회에서 둘이나 셋이 말하고 다른 이들은 자 분변할 것이요 그랬잖아요. 분변. Вот пророки пусть говорят двое или трое, а прочие пусть рассуждают. У нас 자. на русском написано. 여기 고린도전서 14장에서 애언한다 그 말이 무슨 말이에요? Вот пророчество, о чем идет речь в 14 главе, что имеется в виду под пророчеством? 미래의를 말한다는 말이 아닙니다. Здесь не имеется в виду, что будут говорить они о будущем, прогнозировать. Не об этом речь. 여기 고린도전서 14장에서 애언은 Пророчество 14 главе 1 Коринфянам, 여기 это касается 19절을 얘기하고 있는 거예요. то, что 19절. написано в 19 стихе. Вот то, что мы читали. 깨달은 마음으로 5마디 말하는 거 이걸 얘기하는 겁니다. Здесь имеется в виду как раз то, что лучше 5 слов сказать моим умом. Вот что означает пророчество. 애언이라고 쓰였기 때문에 미래의를 말한다고 착각하지 Поскольку 마세요. написано пророчество, мы будем заблуждаться, думая, значит, они пророчествуют о будущем. Нет, оказывается. 자, 그래서 여기 지금 19절을 얘기를 하는 거고 Значит, здесь имеется в виду то, что написано в 19 стихе. 이걸 말하는 방식은 9절이에요. 9절. 알아듣기 쉽게. А каким образом говорить, как написано в 9 стихе, вразумительным, простым языком говорить. 그리고 말하고 그 다음에 듣는 사람들은 뭘 하라고요? Так, кто-то говорит, а слушатели что должны делать? 그걸 듣고 분별하라. Они должны уметь рассуждать. как 하나님의 написано. 말씀인지 Это Слово Божие. 그것이 옳은 것인지 Правильно ли? 누가 분별해야 돼요? Кто должен рассуждать? 다른 이들 듣는 사람들이 Слушатели 분별하는 уже 거예요. другие, да? Prороки говорят. 교회 안에서 이게 일종의 설교와 비슷한 거예요. Это схоже на проповедь церкви. 그러니까 설교 들으면 То есть, когда слушаем проповеди, 이것이 성경의 범위 안에 있는 말인지 это все в рамках Библии пастор 그것이 говорит, 옳은 말인지 либо правильно он говорит. 여러분들은 분변하는 책임이 То 있는 есть на 거예요. нас лежит ответственность рассуждать. 분변은 여러분이 직접 다 하는 겁니다. Каждый из нас рассуждает 그러니까 сам. 교회에 모여가지고 목사가 설교하는데 다 같이 아멘 아멘 하는 것이 옳은 거야. 옳은 게 Поэтому 아니에요. 그게 지금. ничего правильного там нет, когда все слушают проповедь, да и все хором говорят «Аминь, аминь».
우리는 그런 거 허용 У 안 нас такого 하잖아요. не допускается. 아멘 하지 말고 Вместо аминь, 그 말이 그러한가 생각하는 так 것이 или 훨씬 нет, 좋은 거예요. лучше рассуждай про себя, это 그래야 намного лучше. 그래야 И 안전합니다. ты будешь тогда в безопасности, 그래야 и 건강합니다. будешь в здравом учении. 여러분 갑자기 말씀이 바뀌는 경우는 없어요. Вот не бывает такое, что внезапно слово поменялось вдруг. 조금씩 Оно 조금씩. начинается с маленькой дозы, 나중에는 차이가 엄청나게 되는 а потом 거거든요. уже огромную разницу, пропасть 그러니까 мы 어떤 увидим. 전혀 그동안에 알던 것과 다른 얘기가 불쑥 튀어나오잖아요. Вот когда, допустим, вдруг совершенно неожиданно какой-то вот разговор ты слышишь, да? 이게 갑자기 나온 게 아니에요. Это не внезапно это у того 사실은 человека возникло. 눈치채지 못했을지라도 Единственное, 조금씩 мы 바뀐 거예요. не могли догадываться, но с самого начала потихоньку там менялось у 마치 проповедующего. 하와가 사단과 타협한 것과 Это 똑같아요. очень схоже с тем, как вот Ева пошла на компромисс со змеем, сатаной. 그래서 분변해야 된다. То есть и так уметь рассуждать. 사도행전 17장에 В Деянии 17 главе 베레아 사람들이 жители 데살로니가 Берии 사람보다 были 신사적인 이유, 칭찬받는 이유가 뭐예요? чем фессалоникские, да? Вот почему, вот за что они удостоились похвалы жителей Верии? 날마다 말씀을 듣고 Они каждый день ежедневно слушали слово 이것이 그러한가 Да. 생각했다. и рассуждали, так ли это. 자, 이거예요. Вот в этом секрет был. 우리 시대에 이게 없어져 В 버린 наше 거예요. время это все исчезло, к сожалению. 여러분 두 개의 스위치가 있는데 Вот, например, два выключателя есть, 둘 다 켜야 되는 и 거예요. нужно два включить, да, два выключателя. 첫 번째는요. Первый выключатель, 말씀을 전하는 사람은 это значит человек, проповедующий слово, 부지런히 성경을 должен 공부해서 усердно исследовать Писание, 올바른 하나님의 뜻을 전달해야 돼요. правильно донести должен волю Божью. 이게 첫 번째입니다. Это первый 자, выключатель. 그러면 이 설교를 들은 사람은 Хорошо. А человек, который слушает эту проповедь, 스위치를 켜요. должен свой включить выключатель, 무슨 включать. 스위치요? Только какой? 말씀을 Включатель. 듣고 이것이 과연 그러한가 생각해야 하잖아요. Слушая Слово Божие, рассуждать, действительно ли это так, и все. Вот в чем работа его выключателя. Включателя. 반드시 이게 켜져 있어야 돼요. Обязательно должно быть все это включено. 어떤 분들은 Есть такие, 설교를 듣고 слушает проповедь 어떤 일에 대해서 구체적인 방법까지 다 얘기해 주기를 원해요. и желает, чтобы для какого-то конкретного случая все было объяснено детально, допустим. 근데요, Вот этого желает еще услышать. 일반적으로 그럴 수 Но, 없어요. как правило, это невозможно. Да? 똑같은 상황 같아도 각 사람이 다 달라요. Кажется, что одна и та же ситуация, но люди-то все разные. 예를 들어서 서로 사랑하라. Например, любите друг друга. 사랑에 대해서 쭉 Да. 얘기했다고 Вот 칩시다. хорошо, представим, пастор все рассказал о любви. 자, 듣는 사람은 И а слушателей, 사랑해야 되는 거를 он 마음에 понимает, 받아들였죠. принял сердце, что да, надо любить, 자, 그 다음에 뭐 해야 а 돼요? потом что нужно делать? 말씀을 분별한 다음에 После того, как он рассудил это слово, 나는 그러면 어떻게 사랑할 а 것인가? я как проявлю эту любовь? 내 Как 삶 буду любить? 속에서. В своей жизни. 이건 Как? 누가 해야 돼요? А это кто должен делать? 듣는 Уже 사람이요. слушатель сам, да, по-своему. 적어도 정말로 마음의 감동으로 По 다가왔다면 крайней мере, если эти слова действительно затронули твое сердце, 그러면 나는 이걸 어떻게 Да. 내 삶 속에서 тогда 풀어낼 것인가? он должен дойти до того, как я решу эту проблему своей жизни. 기도하고 생각하는 가운데 답을 얻어가야 되는 것이 Он 맞아요. должен все же подумать про себя о молитве, да, и найти ответ, и идти домой. Это будет правильно. 그 답을 따라서 실제로 행하는 것이 뒤따라와야 И 되는 в 거죠. соответствии с этим ответом полученным, он должен уже действовать на практике. 이것이 설교에 참여하는 거예요, 같이. Это означает, что ты соучаствуешь в этой проповеди. 이해되셨죠? Понятно, да, что мы тоже работаем. 그러니까 거기까지 가야 되는 Вот до этого 겁니다. нужно дойти, до этого этапа. 근데 보통 Ну а мы-то как обычно? 듣는 것에 익숙해져 가지고요. Привыкли слушать только. 스스로 생각 안 해요. Сами уже не хотим думать. 아이고 설교가 좋아요, даем 나빠요, только оценку. 마음에 감동적이에요 Хорошая 이런 얘기를 проповедь, 해요. плохая проповедь, затронула мое сердце или нет, об этом мы говорим. 근데 그 설교가 Но насколько эта проповедь, 결과적으로 나를 итоге. 움직이게 했느냐 да, подвигла меня на какие-то действия или нет, 이거예요, 이거. вот до этого не доходим. 아무리 좋아도 Какая бы ни была хорошая проповедь, 내가 움직이지 если 않았다면 я что-то не делал, да, сам, 그건 나에게는 좋은 설교가 아니에요. для меня это не хорошая проповедь получается. Понятно, 이해되셨습니까? да? 그러니까 여러분 Поэтому вы 교회에서는 в церкви 기본적인
방향과 울타리를 제시를 하는 거고 Вам предоставляют, да, вот это вот основные направления или рамки, 울타리를 да? 제시를 하는 Вот эти 거고 рамки представляют вам. 구체적인 방법들은 А вот конкретные способы, методы, 실수하거나 성공하거나 Пусть там 각 사람이 찾아가는 거예요. ошибки или не ошибки, методом проб и ошибок каждый находит сам. 근데 그것까지 교회가 해버리면 Но если да, еще эта церковь вам будет говорить, 이렇게 하세요 저렇게 делайте 하세요 вот так, 그것까지 в таком 교회가 случае вот это делать 혹은 вот 목사가 так, 다 вот так. 통제를 Представим, 해버리면 если пастор все это будет контролировать, все ваши дела, поступки, 그거는 뭐가 되는 то 거예요? во что превратится тогда? 그거는 그리스도인이 좀비가 되어가는 길이에요. Получается, это 그게 путь, когда христианин превращается в зомби. 생각 안 하니까 편하겠죠. Ему не надо думать, ему это устраивает его. 하라는 대로 하기만 하면 되니까 편하겠죠. Буду поступать, делать то, что пастор мне говорит, и все, может, комфортным для 거기에 меня будет. 나는 어디가 있어요? А где я сам тогда? 하나님이 나를 존중하시는데 나에 대한 존중은 어디가 있냐고요. Если Бог, за 나는 그냥 что Бог меня будет уважать? 나는 그냥 종이고 좀비고 Если я просто раб, я зомби, моя личность. 그렇게 영혼이 망가져가는 거예요. На самом деле, вот моя душа идет к краху. 이해되셨죠? Понятно, да? 그러니까 설교 들으면은요. Поэтому, слушая проповеди, 듣는 사람의 몫이라는 것이 항상 мы должны 남겨지는 помнить о том, 거예요. что у нас есть тоже своя участь у слушателей, да, что мы должны делать со 그걸 своей 풀어내는 стороны. 것은 И решить эти проблемы. 어떤 방법들은 Есть какие-то способы, методы. 본인들이 찾아가야 되는 거고 Сами мы 실천하는 должны 거고 находить, это притворять на деле. 그런 성공과 실패 И 속에서 находясь методом проб и ошибок, 조언이 필요하고 권면이 필요하다면 если требуются какие-то советы, назидания, 자기에게 되어진 일들을 말씀을 전하는 사람과 함께 교제하고 ну, тогда 기도하고 идет на 또 더 나은 길을 консультации с 찾아보고 проповедующим, собеседование проводит, находят лучшие пути они 함께 вместе. 주님이 함께하는 가운데 길을 주신다는 것을 믿기 때문에 그렇게 하는 Мы 거잖아요. почему так делаем? Потому что верим, что Бог с нами, и Он даст 그래서 нам мудрость. 교회는 이런 것들이 가득한 게 옳습니다. И будет правильная церковь, когда вот это все притворяется на деле. 우리 안에 계신 주님이 Наш Господь среди нас, 우리에게 필요한 길로 인도해 주신다는 것을 믿어야 돼요. 그러한 Он ведет нас 방식으로. по необходимым для нас пути. Мы должны верить в это, что есть вот такой способ работы Божией. 자, 그다음에 하나님이 세운 위치를 질서를 어기면 항상 문제가 И 있어요. всегда будут проблемы, если будем нарушать порядок или место, которое устанавливали для нас Бог. 하늘에 유리하는 별들이 Вот эти 문제가 됐다 проблемы 그랬죠. были вот эти блуждающие звезды на небе, 천사들은요. а вот ангелы. 하나님이 주신 각각의 위치가 У 있는데 ангелов есть свое место, да, которое Бог дал каждому. 거기를 벗어나 가지고 А когда они отходили от этого своего места, потом они в итоге стали бесами, дьяволами. 유다서 1장 보시면요. Возвращаемся к Иуде, 1 главе. Там одна глава. Книга 유다서 Иуды, 6절 6 стих. Иуда, 6 стих. Читаем. И ангелов, не сохранивших своего достоинства, но оставивших свое жилище, соблюдает в вечных узах от брака на суд великого дня. 천사가 아주 많은데 Очень много, тьма ангелов была. 자기 지위가 있다는 거예요. Ну, они вот есть свое достоинство, свое жилище есть. Да? 자기 장소가 있어요. Место есть свое. 사역하는 장소. Там, где оно действует, он действует. 근데 여기를 떠나버리는 Но 거예요. он оставляет это свое жилище, не сохраняет достоинство. 이거는 하나님의 심판까지 И тем самым 나아가는 겁니다. он тем самым привлекает суд Божий. 그리고 가인도 Также и Каин. 유리하는 자가 됐다고 Он 분명하게 тоже 있잖아요. сказано, что 유리하는 он 자. как блуждающий стал. 왜요? Почему? 복음에 순종하지 않았기 때문에 Он 그런 не 거예요. повиновался благой вести. Вот причина. 고라와 다단, Также и Корей там. 모세와 아론의 권위를 다단. 인정하지 않았잖아요. Не признавали они авторитет Моисея и Аарона. 결국은 땅 속에 В итоге 묻히잖아요. оказались под землей. 여기 고라 자손 전부 아닙니다, То 여러분. есть не все потомки Корея, имеете в виду. 고라 지파가 고라 족속이 전부 다 심판을 받았는데 Конечно, да, Бог осудил все это колено Корея. 그 중에서 하나님 순종하는 자손도 Но 있었을 거 아니에요. среди них были, которые проявляли послушание Богу. 그 중에서 고라 자손이었지만 하나님께 순종해서 살아남은 사람들도 И 있습니다, поэтому 여러분. среди них были выжившие среди вот этих Корея потомков.
여러분 사무엘 있잖아요. 사무엘. Вот Самуил, 얼마나 큰 일을 해요. он великое дело совершал, да? 자, Великие дела совершал. 사울에게 기름을 부었고 Он помазал 다윗에게 기름을 Саула, 부었잖아요. Давида на царей. 마지막 사사이기도 합니다. И также был последним 선지자이고. судьей и пророком он 근데 был, Самуил. 사무엘의 족보를 한번 따지고 Но 올라가 если 보세요. посмотреть на родословие Самуила, 그 깜짝 вы 놀래요. удивитесь 누가 очень. 나올까요? Там с кем вы встретитесь? 고라예요, 고라. Кореем. 사무엘은 고라의 То есть 자손입니다. получается, он потомок, Самуил является потомком Корея. 모세에게 대적해가지고 전부 다 땅속에 묻혔다고 했는데 Вот написано, что там они, эти Кореи, да, они противились Моисею, все потом земля разверзлась, они все оказались под землей, они, 하나님을 섬기는 사람을 살려두신 거예요. но все же Бог 그 중에서 진실로 섬기는 оставил 사람들은. живых, да, вот среди них, которые истинно служили Богу. 그리고 그 후손이 바로 И 사무엘이니까 среди потомков этих был как раз Самуил. 우리가 어떤 집을 예를 들어서 뭐 어떤 집안을 심판한다고 해서 От того, что Бог осудит какую-то семью, семейство, 모두 다 무조건 그 집안에 속하기 때문에 죽이는 게 아니에요. клан, да, допустим, это не значит, что вот Бог, да, всех там умертвил. 여로보암 집을 심판할 때 Вот когда вот дом Иеровамом был, суд над домом 여로보암 Иеровама, 집에서 하나님을 섬기는 아비야가 있었잖아요. вот Авий был, да, который все же служил Богу вот из этого семейства. 그러니까 아비야는 보존된 Поэтому 거예요. Авия, Бог сохранил Авии. 자, 그래서 이제 어떤 방식으로 Каким 보존했냐면 образом он сохранил Авия? 아비야는 젊어서 죽은 거예요. Что в 젊어서. молодости Бог забирает его к себе. 근데 Молодости. 이것이 하나님의 보호하시는 Вот 방식이었던 таким 거예요. образом Бог сохраняет этого. 왜 젊어서 죽였을까요? Почему он в молодости его умертвил? 만약에 수명을 Если бы он 장수했다면 어떻게 продлил бы 됐겠어요? ему годы жизни, он бы долго-долго жил бы, 아버지 여로보암이 어떻게 하나님께 심판을 то он бы 받는지, увидел бы, как его Бог судил его отца 자기 Иеровама. 집안이 어떻게 심판을 받는지 다 봤어야 Он 될 бы видел, 거예요. был бы очевидцем всего, как Бог осудил весь всю его семью. 자기 생명은 Да. 보존했지만은 Хоть и семья, его жизнь бы сохранилась, но 굉장히 괴로운 인생이 это 됐을 тяжкая 거예요. жизнь была бы у него. 그래서 Вот это все 하나님이 видеть. 어떻게 하셨냐면 Поэтому Бог как поступает? 어릴 때에 Когда он 먼저 еще был 데려가신 거예요. юным, он забирает его к себе сначала. 여로보암 집에 심판이 내리기 전에 Буквально 아들은 до 먼저 того, 데려가신 как суд 거거든요. Божий пришел на эту семью, на это Иеровама, да, Бог забирает его к 그러니까 себе. 우리가 사람들의 죽음을 볼 И 때에 поэтому, когда мы смотрим на смерти людей, 젊을 때 죽었다, когда молодости 나이 들어서 умирает, в 죽었다, возрасте умирает, 이것이 좋은 죽음이다 아니다 우리가 섣불리 판단하지 마세요. нам 그리스도인에게는 не надо. 적어도. Если мы, это христианин, да, нам не надо спешно рассуждать, да, что он, то есть смерть какая была, о его смерти. 거기에는 하나님의 숨은 뜻이 섭리가 담겨 Там 있을 может 수 быть 있단 말이에요. любой Божий промысел, там может быть смерти любого человека. 사람들은요, Божий план. 사람은 범죄하기 전에는 А вот до согрешения человек, 제 위치에 있었어요. 제 он 위치에. находился на своем месте. 근데 범죄한 이후에는 А уже после согрешения 자기 위치에서 он 벗어났거든요. оставляет свое место, 근데 отходит. 구원 받을 때 제자리로 И 돌아옵니다. только когда получает спасение, возвращается на свое место. 그래서 히브리서에 보면은 Поэтому к евреям, 영혼의 목자와 감독 되신 이에게 돌아왔느니라 이렇게 돼 что 있어요. возвратился к пастырю, начальнику, блюстителю, там что-то там 우리는 возвращается. 성경에서 탕자의 이야기를 보잖아요. Вот когда мы 듣잖아요. читаем, да, притчу о блудном сыне, 우리가 하나님 집을 떠난 탕자였던 거예요. мы тоже были как этот блудный сын, оставивший отчий дом. 근데 제정신이 Но 들면은요, когда приходим в себя уже, 내가 하늘과 아버지께 죄를 Да. 범했구나. как он говорит, я согрешил против неба и против отца. 돌이키고 아버지께로 Да? 갔잖아요. Раскаивался, он покаялся, возвратился к отцу. 이 탕자가 제자리로 돌아간 Это, получается, 거거든요. это блудный сын возвратился на свое же место. 구원받은 사람은 제자리로 돌아간 Поэтому 겁니다. спасенный 제자리. человек на самом деле возвращается на свое место. 오늘날 사람들은요, Хотя на сегодняшний день люди, 그 시편 2편 3절 давайте 보시면요, откроем Псалом 2, второй Псалом. 2편 3절에 В 보면은 3 стихе. Второй Псалом, стих 3. Расторгнем узы их и свергнем с себя оковы их. 자, 오늘날 사람들도 마찬가지예요. На сегодняшний день то же самое. 여기 보면은 Вот здесь, смотрите, 우리가 그 맨 것을 끊고 결박을 벗어버리자 하도다. вот написано, расторгнем узы их, да, и свергнем в себя оковы. 즉 하나님이 메어두시고 결박해 두신 것이 질서거든요. 질서. То есть то, что Бог, да, связал в узы, да, и оковы
надел. Это был Божий порядок. 근데 그거 끊어버리자는 거예요. А 벗어버리자는 только 거예요. призывает, давайте расторгнем. 그러면 더 свергнем. 나은 세상이 온다는 거죠. И тогда как бы придет лучший мир, лучший мир. 자, 근데 여기 보면은요. Ну, здесь смотрите. 하늘에 계신 자가 웃으시며 Посмеется живущий на небесах. 4절에 그렇게 돼 있죠. четвертый 결박을 стих. 풀어버리자 그러니까 하나님이 뭐라 Когда 그래요? говорят люди, давайте расторгнем, свергнем все оковы. И что говорит 하늘에 Господь? 계신 자가 웃으시며 비웃는다 그 Что 말이에요. живущий на небесах посмеется, ну как бы насмешка будет. 왜 그럴까요? Почему? 하나님이 이 세상과 사람에게 메어두신 것이 가장 좋은 거예요. 이 Потому 땅에서 살 что 때. пока человек живет на этой земле, то, что Бог, да, вот эти узы связал и в оковы, это на самом деле самое лучшее для человека. 가장 안전한 질서 속에 두신 То есть, 거거든요. получается, он поместил его в самый такой безопасный порядок. 근데 어때요? Ну, а человек 벗어버리고 говорит, давайте все это расторгнем. 공산주의라는 시스템을 만들어요. Систему коммунизма 뭐 там 자본주의라는 установим, 시스템을 либо 만들어요. капитализма 뭐 установим. 자본주의가 완전할 것 같습니까? Вы думаете, что капиталистическая система совершенная? 아니요. Нет. 이 세상에 완전한 것은 В 없어요. этом мире нет ничего совершенного, 그리고 идеального. 완전한 세상은 결코 사람의 손으로 이룰 수도 И 없어요. невозможно человеческими руками созидать вот это совершенно идеальный мир. 하나님이 웃을만 하셔요. 비웃을만 Из-за 해요. этого Бог будет смеяться. 왜냐면은요. Почему? 역대 어떤 좋은 시스템을 가져왔어도 Вот если какая бы система раньше ни была, да, хорошая, 성경은 뭐라고 얘기하는 줄 что 아세요? Библия говорила? 신명기 15장 Второзаконие, 15 глава, 15장 11절입니다. 11 стих. Второзаконие, 15:11. Так, страница 207. Ибо нищие всегда Я буду будут среди земли твоей, потому я и повелеваю тебе, отвязай руку твою брату твоему, бедному твоему и нищему твоему на земле твоей. 땅에는 언제든지 가난한 자가 그치지 않겠다. То есть нищие всегда будут среди земли. 좋은 세상이 왔다면 Если действительно пришел бы хороший мир, 이런 일이 없어야 тогда 되잖아요. и вот нищих не должно быть, по идее. 그렇지 않아요? Так ведь? 근데 좋은 세상은 결코 오지 Но в 않아요. итоге хорошего мира мы не 그러니까 дождемся. 언제든지 가난한 사람이 있어요. Поэтому всегда эти нищие будут. 언제나 경제적으로 어려움을 겪어요. 그 사람이 세상에. 있다고요. Всегда есть такие люди, которые испытывают материальные трудности. 놀랍게도 사람은 평등하게 지음을 받았지만 불평등은 항상 존재해요. Хотя вот Бог создал людей, чтобы они жили в равенстве, но вот это неравенство постоянно почему-то сопровождает человечество. 경제적으로도 사회적으로도 материальном 정치적으로도 плане, 반드시 불평등이 В 있어요. обществе, в политике всегда вот это есть неравенство. 이게 없는 사회가 Нет 없었어요. такого общества, чтобы не было этого. 이것이 없는 제국도 И 없었고 не 제도도 было ни 없었어요. империи, ни системы не было, чтобы там не было неравенства. 그래서 이 세상은 항상 Поэтому 결국은 в итоге вот это этот мир всегда 평등한 세상을 꿈꾸게 되는 거예요. будет только мечтать об обществе, где будет 이 равенство. 세상의 불완전한 제국은 Что несовершенные, да, вот эти вот империи, государства на этой земле, 자연스럽게 하늘을 향해서 얼굴을 들고 они в итоге 완전한 세상을 꿈꾸게 돼 있는 거예요. будут 기대하게 зирать 돼 свой 있는 взор на 거예요. небеса и мечтать о совершенном идеальном мире, и будут жить в ожидании этого. 이것이 하나님의 약속이고 В этом Божье обещание. 우리는 그 길을 걸어가는 과정 중에 И 있고 мы сейчас находимся в процессе, мы следуем этим путем. 요한계시록 21장에 В 21 главе Откровения 내가 새 하늘과 새 땅을 보니 я увидел новое небо, новую землю. 그 세상이 오는 거예요. И 그 придет 세상이. как раз в итоге этот мир, мы к этому идем. 처음 하늘과 처음 땅은 А 없어졌고 прежде 바다도 небо 다시 и 있지 земля 않더라. миновали, и моря уже нет. 역사는 어디를 향해서 То 갑니까? есть история сейчас в какую сторону движется? 어떤 강한 한 나라가 지배하는 이 세상으로 가는 것이 아니고요. Мы не идем к такому миру, где будет править какая-то одно сильное государство, держава. 그런 과정을 거칠지는 몰라도 Может быть, кто-то идет по этому пути, процесс. 새 하늘과 새 땅, 즉 мы- 하나님의 나라를 향해서 가고 있다. Движемся в сторону нового неба, новой земли, то есть в сторону небесного царства. 우리는 그
결과가 무엇인지 알고 믿기 Мы 때문에 знаем, да, уже, что будет в результате этого, мы веруем в это, 그걸 붙잡고 있는 и 거고 поэтому держимся за это 그게 сейчас. 우리 소망이고 В этом наша 그로 надежда, 말미암아서 인내할 수 있고 и за это мы можем вытерпеть что-то. 현재의 위치에 만족하고 감사하고 Да, 찬양하는 и мы 거예요. довольствуемся своим нынешним положением, мы довольны, благодарим Господа, прославляем Его. 그래서 그리스도인들도 Поэтому и христиане 하나님이 내게 주신 위치가 어디인가 должны всегда понимать мое местоположение, данное Богом. 그리고 그 위치 속에서 하나님이 내게 주신 질서가 무엇인가 Какой же порядок, да, установил Бог для меня в этом месте. 거기에 감사하고 만족할 필요가 И 있어요. поэтому стоит за это благодарить, быть довольным этим. 오늘은 여기까지 На 합시다. сегодня это все. 어찌됐든 그 내용은 그냥 단순하게 머리에 쓰는 Ну, 문제지만은 вроде бы простое содержание, оно касается покрытия головы. 우리 신약 시대 그리스도인들도 하나님이 세운 질서 속에 있을 때에 Это 가장 говорит о порядке Божьем. И мы затронули некоторые порядки для христиан в 가장 этом мире. 기쁘다는 것, Когда 가장 будем в 소망이 этом 있다는 것 порядке 이런 것들을 조금 마음에 будем находиться в 받아들이셨으면 радости. 좋겠습니다. И надежде. 예, 오늘 여기까지 Поэтому 말씀드릴게요. вот на этом все сегодня. 질문 혹시 있으신가요? Может быть, вопросы появились у кого-то? 우리 위치는 모스크바예요, 모스크바. Наше место – это Москва, Московская церковь. 모스크바 교회를 우리에게 활동 영역으로 주신 Вот 거고 Бог дал нам вот это как территорию, что для нашего действия Московской церкви. 여기서 질서 속에서 살아가는 것이 И будет 맞습니다. правильно жить нам в этом порядке. 큰 틀에서는 А 그리스도 большой 예수 рамке, 아니겠죠, 물론. конечно, мы во Христе Иисусе находимся. 질문 없으면 Если нет 기도하겠습니다. вопросов, помолимся. 하나님 감사합니다. Господь, благодарим Тебя. 주님이 주신 위치와 세우신 그 질서 가운데 남은 삶을 행하도록 일깨우시고 인도하여 Пробуждай нас, 주시옵소서. Господь, и веди нас, чтобы мы находились в том месте, которое Ты установил, чтобы жили в порядке, установленном Тобою. 또한 이 교회를 통해서 더 많은 사람이 구원 얻도록 우리 가운데 역사하여 Также, Господь, действуй 주시옵소서. среди нас, чтобы через эту церковь как можно больше людских душ получили спасение. 무엇보다도 하나님 말씀에 순종함으로써 하나님께 영광을 돌리는 삶을 살도록 은혜 베풀어 И более того, 주시옵소서. дай Твою благодать нам, чтобы мы всегда жили по повиновению Слову Твоему, тем самым славили Тебя. 주 예수 Во 그리스도의 имя 이름으로 Господа 기도드립니다. нашего Иисуса Христа возносим эту молитву. Аминь.